Где-то все туда входит. Поэтому всегда надо ознакомливаться с информационным листом. Вот у меня пациенты, например, я ставлю сам имплантант, я сам протезирую. С 2011 года я этим начал заниматься. Не могу сказать, что до сих пор довел все до совершенства. Конечно, есть много еще пробелов, но мы работаем над этим. Имплант какой страны считается лучшим? Не все страны производят имплантанты. Скажем, экономически развитые страны, сейчас перечислять их много, почти все производят имплантанты, в том числе и Россия. Россия производит неплохой имплантант, кстати говоря, на базе... Я был приглашен позапрошлом году их заводом-производителем на экскурсию. Это Россия со Швецией. К сожалению, цена слишком высокая. Мы больше доверяем имплантантам зарубежным, ибо Запад и Западная Европа раньше начала заниматься имплантологией, и они больше продвинулись в этой области. На сегодняшний день, на мой взгляд, больше на мировой рынок вышли имплантанты южнокорейского производства. Южная Корея выпускает имплантанты и бизнес-классом, и средний класс, и эконом-класс. Завод-производитель не один, и, соответственно, названия разные. На сегодняшний день я пользуюсь имплантантом Superline NG. Последняя модель вышла чуть больше года назад. Именно был Superline, а сейчас уже NG. Двойная резьба. Очень удобный имплантант, к нему прилагается хирургически очень удобный набор и так далее. Но первая страна, Швеция, по поводу южнокорейского имплантанта, здесь цена и качество совпадает. Имплантанты бывают, там ценовая политика разная, очень большая разница. И сами услуги, врачебные услуги тоже разные. Неправильно будет сравнить их с центральной частью нашей страны, ибо уровень жизни и уровень дохода у нас чуть-чуть дороже. Но мы выше сказали, что срок эксплуатации. Если традиционное протезирование, как вы называете, традиционное протезирование нам прослужит 7-8 лет, то имплантанты нам прослужат от 10 лет. Я вам сказал, что своим пациентам в гарантийном талоне я даю гарантию от 10 лет, не до. Чувствуете, да, разницу? Поэтому тоже гарантия зависит от гигиены полости рта, от хронических заболеваний. Все это в анамнезе и пишется. И в гарантийном талоне большинство самых таких распространенных заболеваний описывается. Человек, чем страдает, подчеркивает это заболевание. А насколько болезненна эта процедура? При постановке имплантантов нет показаний к наркозу. В 95% случаев показаний к наркозу нету. Синус-лифтинги мы делаем под местным наркозом. Но есть пациенты, которые вообще не хотят это чувствовать. Если они требуют наркоз, мы договариваемся с анестезиологами, делаем общий наркоз. Но общий наркоз тоже имеет свой побочный эффект. Мы же понимаем, что это насильственное отключение сознания. Сама вообще постановка имплантанта, может быть, многие со мной не согласятся, мои коллеги, но более опытные врачи на сегодняшний день я могу с полной ответственностью, уверенностью сказать, что постановка имплантанта менее болезненна, чем удаление зуба, менее затратнее, чем удаление зуба, менее опаснее, чем удаление зуба. Удалили зуб, открыта рана, она кровит. При приеме пищи туда может попасть пищевой остаток, там может возникнуть альвеолит, периостит, абсцесс, флегмона. При постановке имплантанта этого нету. Сделали ложе, поставили имплантант, назначили анальгетики. Не во всех случаях они нужны, то есть обезболивающие препараты. Речь идет о объеме работы. Если большой объем работы, в этом случае, если уже неизбежно. Если маленькая работа, 1-2 единицы, я лично не назначаю анальгетики. Если даже они нужны, при болях, так и пишется, в моих рекомендациях так и написано. Любой обезболивающий препарат, анальгин, кеторол, найз и так далее, при болях. Фактор риска присутствует больше при удалении зуба. А за один прием можно установить только один имплантант или же можно несколько сразу? За один прием можно поставить 10, а то и 15 имплантантов можно один поставить. За один прием можно сделать синус-лифтинг, поставить имплантанты. Я обычно так делаю. Сперва ставлю имплантанты, потом делаю синусы. Здесь нету такого противопоказания. Если пациент боится, и он говорит, нет, я хочу сегодня сделать только нижнюю челюсть или верхнюю челюсть,
мы откладываем поэтапно это все. А так противопоказаний нету. Мы за один прием можем поставить один имплантант, за один прием можем поставить 10 имплантантов. Вот, допустим, на один зуб сколько времени уходит? Опять же, все зависит от опыта врача. Было время, когда я начинал в 2011 году, постановка одного имплантанта занимала, ну, скажем, где-то от 20 до получаса. Даже, может, больше где-то. Все зависит от состояния зубов, кости. Если нет показаний постановки искусственной кости или же своей кости, аутокости пациента, если просто поставить имплантант, хорошая кость, хорошая балка, костная балка, то постановка имплантанта, ну, за других я не буду говорить, у меня занимает около 10-15 минут. С момента начала постановки имплантанта. Мы не говорим про подготовку, пока он придет, ознакомится с информационным листом, подпишет там, сядет, его, значит, предварительно приведут, значит, оденут в хирургический костюм и так далее, так далее, так далее. Вот. С начала момента постановки пациента до его окончания одна единица, ну, у меня занимает около 10 минут. Но здесь надо еще одну вещь понимать. Есть имплантаты, когда мы ставим с раскрытием слизистой оболочки, оголили кость, или же без раскрытия. Тоже, когда здесь мы начали ставить имплантаты, ну, я начал ставить имплантаты с 2011 года, я тогда не знал, что можно ставить имплантанты без шовного материала, без разрезов. Существует такой метод, что без разрезов, без шовного материала. То здесь и сроки у нас сокращаются. Любая хирургическая манипуляция в полости рта, ну, поставили имплантант, раскрыли слизистую оболочку, это уже рано. То есть здесь задействованы и мягкие, и твердые ткани. Наложили швы. Через 2 недели, через 3 недели пациент обязан прийти, снять швы и посмотреть, что у нас происходит. Что не надо делать при одномоментной постановке имплантанта, без шовного материала. Но все зависит от кости. О состоянии кости мы выше сказали, нам дает панорамный снимок, нам дает компьютерная томография. По поводу, вы сказали, спросили, производитель. Есть имплантанты, которые не требуют вот этих сроков. Есть имплантант, который сегодня поставили, сделали слепок, отправили в лабораторию. Это занимает пару дней и поставили уже ортопедическую часть. Мы сказали, что имплантант, он выполняет функцию корня, а все остальное на нем строится. То есть есть имплантанты, они называются Osteolink. Это производитель Соединенных Штатов. Его производитель, его представитель в городе Стамбул так и говорит на лекциях: немедленное протезирование. Сегодня поставили имплантант утром. Если у вас есть хорошая лаборатория, уже вечером поставить на него коронку. И мотивация этому говорит, что остеоинтеграция, то есть процесс приживаемости имплантанта, происходит быстрее, если он уже участвует в механической обработке пищи. То есть каждый зуб у нас участвует в механической обработке пищи. Мы это понимаем, да? Их называют антагонистами. Верхний зуб участвует с нижним зубом. Происходит механическая обработка. Когда-то говорили, что если мы немедленно поставили зуб, надо чуть-чуть снизить прикус. То есть нагрузка идет уже на эти зубы, которые есть во рту, а на поставленный зуб он чуть-чуть короче бывает, чтобы на него не падало. А уже сейчас говорят, не сейчас, уже лет такие 5-6, немедленно загрузить коронку. И остеоинтеграция, я повторяюсь, процесс приживаемости идет быстрее. Долгое время я не понимал этого, потому что имплантант, какой бы он ни был, какими покрытиями бы он ни покрыл, и его цена зависит от его покрытия, не от титана. Я думаю, это инородное тело, и с ним надо считаться. Ну, потом с опытом ты приходишь к мнению, действительно так и есть, ты пробуешь это все. Остеоинтеграция происходит быстрее. Но это не все страны производят такие имплантанты, и не все имплантаты туда подходят. Есть такое понятие агрессивная резьба, пассивная резьба. Как долго пациент привыкает к имплантам во рту, и когда уже понятно, что эти импланты прижились? Каждый пациент индивидуален. Есть пациенты, которые сейчас поставили, завтра уже забыли, что у них во рту стоят имплантанты. Есть пациенты, которые тяжело привыкают. Все зависит от самого пациента. Есть такая методика одномоментной постановки имплантанта, тоже сокращает сроки. Сегодня мы пошли на очередной осмотр к стоматологу. Выяснилось, что один какой-то зуб у нас, скажем, 6-й зуб, непригоден.
Пациент в панике, что делать? Его надо удалять. Удалили его. Когда-то мы ждали, пока произойдет остеоинтеграция, то есть удалили зуб, она заполнилась кровушкой, кровь превращается в кость, все. Приходит он через месяц, 2 месяца, 3 месяца, поставили туда. Сейчас нынешние имплантанты, это уже не нынешние, около 10 лет, можно сказать, удалили, сразу поставили. Тоже не каждый имплантант подходит к этому. И не каждая страна производителя производит такие имплантанты. А наше эфирное время, к сожалению, подходит к концу. Что вы можете порекомендовать нашим телезрителям? Хотелось бы порекомендовать и телезрителям, и жителям республики. Профилактика лучше, чем лечение. Это девиз. Обращайтесь к лечебным учреждениям, будь это частные заведения, будь это государственные учреждения, поликлиника, амбулатория и так далее. Обращайтесь 2 раза в год. Все запущенная хроническая фаза тяжелее и дороже. Все в начальной стадии легко и просто. Наша передача подошла к концу. Спасибо большое за такую подробную медицинскую справку. А с вами, дорогие телезрители, я прощаюсь. Берегите себя. До свидания. Коррупция есть корень, из которого вытекает во все времена и при всяких соблазнах презрение ко всем законам. Томас Гоббс. Сегодня коррупция как болезнь распространилась по всему миру. Она проникла в медицину, в образование, в политику и во множество других сфер, медленно, но верно уничтожая их. Став частью этой системы, ты лишаешь себя чести, совести и свободы. Ты становишься врагом не только для народа, но и для себя в частности. Ведь твое решение сегодня найдет свой отголосок завтра. Позаботьтесь о себе и своих близких. Боритесь с коррупцией. Только вы решаете, какой будет ваша жизнь. Ведь за наши ошибки будут страдать наши родные. Статья 290 УК РФ «Получение взятки» до 15 лет лишения свободы. Статья 291 УК РФ «Дача взятки» до 12 лет лишения свободы. Ролик изготовлен по заказу Министерства по внешним связям, национальной политике, печати и информации Республики Ингушетия. Аланское золото. Обнаружено золото в 1995 году в Магайсе, когда только началось строительство города в большой котловине на глубине 6 метров. В составе находок вошли также 3 крупных кольца и пряжка, щиток пряжки и наконечник ремня, декорированный в стиле клазаны. Браслет, сережки, накладки. Поздний скифский, ранний аланский период, примерно 12 век. Накладки, скорее всего, знати. Отклики идут от нашествия скифов. Выполнены в форме пластин методом чеканки, узорчатые. Распространяется новая вирусная инфекция. Молодой человек, антибиотик не поможет. Их могут назначать только врачи при появлении осложнений болезни. А? Вы это мне? Вам. Антибиотики направлены на борьбу с бактериями. У них не менее 5 механизмов действия. Антибиотики могут разрушать клеточную стенку бактерий, но против вирусов они бессильны. У вирусов клеточной стенки просто нет. И как же тогда уберечься от вирусной инфекции? Решение одно – прививаться, молодой человек. Вакцина – это мертвый или ослабленный вирус, а иногда только белок этого вируса, очень похожий на нужную инфекцию. Мы вводим его в организм, иммунитет с ним знакомится и его запоминает. В организме вырабатываются антитела, специальные белки, которые распознают и нейтрализуют вирус.
В следующий раз, когда организм встретится с вирусом, иммунитет даст ему отпор и не допустит распространения болезней. Чем больше людей вакцинированы, тем меньше вероятность заразиться, даже у непривитых. Это называется популяционный или коллективный иммунитет. Если большая часть населения привита, тогда вирус можно взять под контроль. Например, для поддержания коллективного иммунитета от кори минимальный процент вакцинированных в стране должен быть выше 95%. С ковидом проще. Судя по исследованиям, вероятно, достаточно 60-70% защищенных прививкой. Но точно этого пока никто не знает. А это безопасно? Что если есть хронические болезни? При правильном подходе и под обязательным контролем врача прививки безопасны и эффективны. Ладно, убедили. Антибиотики от вирусов не спасут. Позже сделаю прививку. А пока выпью отвар лопуха с имбирем и жаропонижающее для профилактики. Приветствую вас, уважаемые телезрители. Это программа «Юрист онлайн». Я Белыкиев Амир. Тема сегодняшнего нашего эфира – права потребителей. Я готов ответить на все ваши вопросы. Кто отвечает за вещи, пропавшие из камеры хранения в магазине? Магазин несет ответственность за вещи, оставленные в ячейке камеры хранения. Если в магазине имеется объявление, что администрация магазина не несет ответственность за вещи, оставленные в камере хранения, это прямое нарушение действующего законодательства и снятие ответственности, и незаконное снятие с себя ответственности магазина. В этом случае вы можете обратиться в управление Роспотребнадзора по региону. Что делать, если интернет-магазин не прислал оплаченный товар? Если покупатель делает предоплату за товар, то срок передачи этого товара должен быть ясно уже обозначен до заключения договора купли-продажи. Если вы оплатили товар, а магазин вам его вовремя не доставил, то по закону о защите прав потребителей вы имеете право требовать либо установить новый срок доставки товара, либо вернуть вам деньги за товар. Более того, в случае просрочки при доставке оплаченного товара магазин должен заплатить вам неустойку, пени в размере 0,5% от суммы предоплаты за каждый день просрочки. Продлевается ли гарантийный срок на товар в случае его ремонта в сервисном центре? Да. Согласно части 2 статьи 20 Закона о защите прав потребителей, при гарантийном ремонте гарантийный срок продлевается на тот период, в течение которого товар не использовался. Должен ли потребитель сохранять упаковку от бытовой техники на случай ее поломки и возврата в магазин? Нет. Действующее законодательство не предусматривает обязательства по сохранению упаковки или тары товара. Если вы решили вернуть товар, бытовую технику или иной товар в магазин, то продавец не имеет права вам отказать в возврате и чисто по причине отсутствия упаковки. Но вы должны учитывать, что вы должны соблюсти иные требования действующего законодательства для возврата товара в магазин. Должен ли потребитель оплатить товар при случайном его повреждении? Ответственность за случайную гибель имущества несет собственник данного имущества. То есть до передачи вам товара в собственность и предоставления вам чека ответственность за порчу данного имущества несет продавец. Соответственно, за случайную
гибель товара, порчу товара, вы не несете ответственность, вы не должны его оплачивать. Вместе с тем, в гражданском законодательстве предусмотрена ответственность за умышленное причинение ущерба. Продавец имеет право требовать от вас, если вы умышленно испортили или уничтожили товар, возместить ущерб. Вместе с тем, вы должны знать, что он должен доказать в судебном порядке, что вы умышленно причинили данный вред. И в случае, если вы докажете, что данный ущерб вы нанесли по вине продавца, то вам не надо оплачивать данный товар. Как обезопасить себя при совершении покупки в интернете? На своем опыте озвучу несколько признаков, на которые необходимо обратить потребителю внимание при приобретении товаров в интернет-магазинах. Первое. Наличие низкой цены. То есть товары, продаваемые в каком-либо интернет-магазине, то есть цена данных товаров намного ниже, чем в других интернет-магазинах. Это один из признаков интернет-мошенников. Следующее. Потребителю необходимо обратить внимание, имеется ли у данного интернет-магазина центры самовызова, то есть пункты самовызова товара или курьерская доставка. В случае отсутствия это еще дополнительный признак того, что интернет-магазин мошеннический. Следующее. При покупке товара в интернет-магазине потребителю необходимо обратить внимание, имеется ли информация о интернет-магазине, полная информация об интернет-магазине на данном сайте. То есть наименование интернет-магазина, официальное наименование интернет-магазина, контакты интернет-магазина, адрес, ИНН и другие сведения, которые могут идентифицировать данный интернет-магазин. Если это физическое лицо, можно попросить, потребовать у продавца копию паспорта или иные сведения, идентифицирующие сведения гражданина. Также до покупки в интернет-магазине желательно посмотреть отзывы на данный интернет-магазин или посмотреть отзывы на данный интернет-магазин или посмотреть историю данного интернет-магазина. В случае нулевой истории или в случае наличия отрицательных отзывов, то я не рекомендую приобретать товары у данного интернет-магазина. Продавец отказался обслуживать посетителей без средств защиты от COVID-19. Законны ли его действия? Сегодня не только мы с вами и весь мир столкнулся с такой бедой, как COVID-19. И в целях принятия мер по нераспространению данной болезни государство ввело некоторые ограничения. В том числе так называемый масочный режим, который обязывает граждан носить средства индивидуальной защиты. Это маски и перчатки. Если в субъекте, в руководительном субъекте введено обязательное ношение средств индивидуальной защиты, то магазин или общество имеет право отказать вам в обслуживании. И в данном случае по разъяснениям Роспотребнадзора требовать от магазина исполнить публичную оферту будет неправильным и незаконным. То, соответственно, отказ магазина вас обслуживать будет законным. Какую информацию о товарах и производителях может получить покупатель? Право получения потребителям информации закреплено в Законе о защите прав потребителей, а именно в статье 8 данного закона. В соответствии с указанной статьей потребитель вправе получить необходимую информацию, достоверную информацию об изготовителе, исполнителе, продавце, режиме его работы и реализуемых им товарах. Данная информация должна быть доведена до потребителя на русском языке. Также продавец, изготовитель может данную информацию довести до потребителя и на других государственных языках субъектов Российской Федерации.
Какие права имеет покупатель, если же продавец не сообщил ему о недостатках в товаре? В случае, если продавец при заключении договора купли-продажи не предоставил необходимую информацию о товаре, потребитель имеет право требовать возмещения убытков за необоснованное уклонение от заключения договора купли-продажи. В случае, если потребитель оплатил уже товар, соответственно, потребитель имеет право требовать возмещения той цены, за которую он уплатил за товар, соответственно. Куда обращаться, если продали продукт с истекшим сроком годности? Если вы по невнимательности или спешке купили испорченный товар или товар с истекшим сроком годности, то вы можете вернуть его продавцу. Вы должны прийти в магазин и потребовать от продавца заменить товар или вернуть уплаченную сумму. В магазин необходимо обратиться с чеком. Но если вы потеряли чек или чек у вас отсутствует, это не освобождает продавца от своих обязательств. Вы можете в качестве доказательства предоставить свидетеля о том, что вы купили данный товар именно у данного продавца. Если продавец отказывается обменять вам товар или возвратить уплаченную сумму, то вы можете написать жалобу в книгу жалоб и обратиться в Роспотребнадзор с жалобой на данный магазин. Что такое маркировка товара и для чего она нужна? Маркировка – это контрольный идентификационный знак, который размещается на упаковке, этикетке или таре. Его может создать только единый оператор. Это Центр развития перспективных технологий. С помощью маркировки можно идентифицировать товар и отследить его путь от производителя до продавца. Что делать, если цена на ценнике не соответствует цене на чеке? На практике нередки ситуации, когда цена, указанная на ценнике товара, не соответствует той цене, которая пробивается уже на кассе. Что делать в этой ситуации? Давайте сначала проясним, что в соответствии с законом о защите прав потребителей продавец обязан в надлежащей и доступной форме довести до потребителя необходимую информацию о товаре. То есть информацию, обеспечивающую возможность его правильного выбора. Это обязательство продавца. Следующее. В Гражданском кодексе Российской Федерации имеется такое понятие, как оферта. Это задокументированное предложение. Ценник на товаре является публичной офертой, то есть она обязательна для продавца. Если цена, указанная на ценнике, не соответствует той цене, которую вам пробили на кассе, вы имеете право требовать от продавца продать вам товар по той цене, которая указана на ценнике. Соответственно, если вы оплатили товар, уже в последующем только заметили, что цена на чеке не соответствует той цене, которая указана на ценнике, в этом случае тоже продавец обязан вернуть вам разницу между ценой в чеке и ценой на ценнике. Что делать, если продавец отказал в гарантийном ремонте? Нередко возникают ситуации, когда сервисные центры или продавец отказывают в гарантийном ремонте. Отказать в удовлетворении требований потребителя о безвозмездном устранении недостатков товара могут только в том случае, если продавец или сервисный центр докажут, что недостатки возникли после передачи товара потребителю и вследствие нарушения потребителем правил использования, хранения или транспортировки товара, действия третьих лиц или непреодолимой силы. Согласно части 1 статьи 19 Закона о защите прав потребителей,
Потребитель вправе в течение гарантийного срока при обнаружении недостатков в бытовой технике требовать от продавца или сервисного центра о безвозмездном устранении данных недостатков. Не секрет, что каждый из нас постоянно сталкивается с нарушением своих прав, казалось бы, элементарных. Часто мы даже не замечаем, что нас вводят в заблуждение продавцы, изготовители, производители. Закон бесспорно является главным помощником потребителей при отстаивании их прав, но даже он не сможет помочь, если человек, столкнувшись с обманом или грубостью, пройдет мимо, полагая, что потраченное время дороже. Возможно, защита своих прав с помощью закона трудоемка и длительна, но результат того стоит. Не нужно бояться. Нужно действовать. На этом у меня все. Надеюсь, я смог ответить на все ваши вопросы. Будьте бдительны и смотрите «Юрист онлайн» и оставайтесь на национальном. Уважаемые жильцы многоквартирных и частных жилых домов, в соответствии с правилами пользования газом в быту, в целях вашей безопасности запрещается изменять устройства дымовых и вентиляционных систем, заклеивать вентиляционные каналы, замуровывать или заклеивать карманы и люки, предназначенные для чистки дымоходов. Ежегодно нужно проводить проверку и очистку дымоходов, вентиляционные каналы посредством заключения договоров со специализированными организациями. Здравствуйте! Вы смотрите новости на телеканале «Ингушетия». Через несколько минут в эфире нашего телеканала начнется прямая линия с главой Ингушетии. Махмуд Али Калиматов будет отвечать на вопросы жителей республики. Прямая линия будет проходить полностью в дистанционном формате с соблюдением антиковидных мер. Пока в студии ждут прибытия главы Ингушетии, поговорим о других новостях. В Магасе в зале славы администрации главы Ингушетии состоялась церемония награждения государственными наградами. В числе награжденных представители различных профессий. В общем, 100 человек – врачи, учителя, спортсмены, правоохранители и многие другие. Труд каждого оценен по достоинству и отмечен на высоком уровне. Репортаж Адама Мережкова.
В зале славы звучат имена деятелей культуры, спорта, образования, отличившихся на службе сотрудников правоохранительной системы, средств массовой информации и многих других. Присутствующие в медицинских масках в регионе, как и по всей стране, непростая эпидситуация. И, наверное, поэтому глава региона Махмуд Али Калиматов начинает поздравительную речь, первым отмечая труд и профессионализм работников здравоохранения. Хочу поздравить нас с наступающим Новым годом. Вот, все, что были у нас живы-здоровы. И все. Уходящий был для нас год непростым. У нас ограничения, которые наложены были вот этой, я говорю, неладной болезнью, пандемии, и продолжается она. Но все-таки мы выдерживаем ситуацию и благодаря нашим уважаемым врачам. Вот, в долгу будем, не знаю, как будем расплачиваться, когда эта зараза уйдет, да? Вот, все-таки они очень серьезно, жертвуя своим здоровьем, временем, они многое делают для нас, чтобы мы не болели. Ну и призывают всегда нас, я думаю, мы в любом случае должны будем вот это непростое время все-таки продвигаться дальше. Награду вручают и Сабине Эсиевой. Глава региона отметил смелость девушки, напомнив, как она одна из первых пришла на помощь соседям во время пожара 2 марта в Плиево. За смелость и решительность, проявленные при спасении людей в экстремальных условиях. Указом страны Владимира Путина Сабину наградили медалью за спасение погибавших. У соседей загорелся дом. Вот, услышав звук, крики детей, я вышла посмотреть, что случилось. У них горел дом. И вот по таким обстоятельствам все произошло. У нее дома было 4 детей маленьких. Вот, их вывела с дома. Это большая честь для меня, что уделили внимание, что наградили, не знаю, говоря словно К награде за общественную деятельность представлен и Джабраил Боков. Будучи председателем общероссийской организации «Российский союз ветеранов Афганистана», добился весомых успехов на этом поприще. Очень рад, благодарен, что заметили мой труд, мою работу. И, пользуясь случаем, также поздравляю всех, кто сегодня получил награды, госнаграды и награды нашей республики. Еще раз всех с праздником. Махмуд Али Калиматов в ходе церемонии награждения обращает внимание на труд, профессионализм, достижения и вклад каждого присутствующего. Сотни имен, среди которых заслуженный учитель Республики Ингушетия Лидия Хамхоева, заслуженный врач России, автор более 100 научных статей Зарета Гатагажева, заслуженный работник сельского хозяйства России Ахмед Цароев. Некогда начинающий агроном, он проработал в этой отрасли более 40 лет. Я как-то здесь сказал, обращаясь к главе республики, что однажды у лидера государства молодого спросили, как могло за короткое время стать управляемым вами государство богатым, процветающим. Лидер ответил, первое – это было вера народа, второе – это обеспечение населения безопасности, и третье – труд на земле. И все-таки, журналисты такой народ, спросили, а что составляющее? Лидер ответил коротко, труд на земле. Вот если мы будем на каждом месте, на местах, во всех сферах, и трудящиеся будут получать свои награды. Глава региона отметил профессионализм и работников СМИ, в частности, коллектив ГТРК «Ингушетия», среди которых режиссер информационных программ Марина Халухоева. Было сегодня очень приятно получить такую высокую награду. Я работаю 23 года на телевидении, но начинала, конечно, с монтажера. Теперь я сижу режиссер выпуска, выдаю эфир, новости. Самое главное для нашего зрителя. Хотя меня не видно зрителю, но зато я выдаю им этот эфир, чтобы они смогли видеть новости, происходящие, все, что в нашей республике и за пределы нашей республики. Надеюсь, что нас зритель всегда ждет, мы их очень любим. И получить сегодняшнюю награду для меня была высокая честь.
И хочу сказать, что эту награду получила не только я одна, а вся моя команда, потому что без моей команды я бы, наверное, сегодня не стояла бы на такой сцене. Глава региона обратился к молодежи, призвав учиться и набираться опыта у старшего поколения. Ведь будущее региона должны строить именно они. Молодежь, она перспективная, хорошая. Не уставайте только. Сот әбдүчі. Мне уже 7-10. Әбдүчі. Сабыр халдеші. Чтоб терпение, выдержка была. Набирайте знания, образование. А старшее поколение, вот, беспреемственности, опыт тот, который старшие наработали, работают, тоже берите его. Потому что сегодня у нас, видите, государственные награды. Президент лично подписывает, да, и оценивает ту работу, которая делается врачами, учителями, там, работниками того или иного ведомства. Но мы должны понимать, что за нас никто ничего не сделает. Мы здесь жители республики. В завершении торжественной церемонии награждения общее памятное фото. Адам Мережков, Асхаб Илакиев, Новости 24. Теперь возвращаемся к главной теме сегодняшнего дня. Вот-вот начнется прямая линия с главой Ингушетии. Сейчас в колл-центре работает мой коллега Зелимхан Калоев. Зелимхан, расскажи, все ли готово к началу прямой линии? Спасибо, Юсуп. Да, к началу прямой линии с главой Ингушетии все готово. Вот-вот должен прибыть Махмуд Али Калиматов. Подготовка к эфиру уже на финишной прямой. В работе задействовано около полсотни человек. Это режиссеры, инженеры, операторы, ведущие и, конечно же, операторы колл-центра. Они начали обрабатывать вопросы жителей с момента анонсирования прямой линии, то есть с 13 декабря. Сейчас узнаем, много ли вопросов и что в основном волнует наших жителей. Карина? Больше всего жителей Ингушетии беспокоят жилищные вопросы и также вопросы трудоустройства. Много обращений и просьб от жителей новостроек. Они просят асфальтировать дороги и сделать им, построить тротуары. Также решить вопросы вода- и электроснабжения. Спасибо, Карина. Тогда мы не отвлекаем, но телефоны в центре приема вопросов практически не замолкают. Напомню, что обратиться к главе Ингушетии можно вплоть до окончания прямой линии, позвонив на бесплатный номер 8 800 301 41 42, либо отправить текстовые сообщения и видеовопросы в WhatsApp и Telegram по номеру 8 928 097 73 73. Поступающие во время эфира вопросы будут выводиться в виде бегущей строки. Сейчас узнаем, как будут приниматься и сортироваться эти вопросы. Хади. Так, Зелимхан, все вопросы, все обращения условно сортируются и раскладываются по электронным папкам, на каждой из которых написана тема. Тема это безопасность, бизнес, будущее, демография, дети, коррупция, ЖКХ, доходы. Вопрос можно, в общем, задать на любую тему. Спасибо, Хади. А я напомню, что в обращении обязательно необходимо указать свои данные. Имя, фамилию, номер телефона и домашний адрес. Как и ожидалось, до старта прямой линии поток обращений увеличился почти вдвое. Почти каждый житель республики хочет обратиться к главе Ингушетии. И хотя подводить итоги еще рано, но уже сейчас можно с уверенностью сказать, что самые популярные обращения связаны с улучшением жилищных условий и материальными выплатами. Первая прямая линия главы Ингушетии пройдет без гостей в студии, где будут находиться только Махмуд Али Калиматов и двое ведущих национальной телерадиокомпании «Ингушетия» Хава Султыгова и Лейла Цурова. Члены правительства, главы муниципалитетов и другие чиновники будут поддерживать связь дистанционно. Через время прямого эфира глава сможет не только услышать вопрос, но и тоже в прямом эфире потребовать ответ от тех, в чьей компетенции затронута тема. Мамад, мы сейчас тестируем звук и картинку. Можете сказать, как нас слышно и видно? Мы сейчас просто в эфире. Вас слышно хорошо, видно тоже. Включаю на главную студию. Ага, да, немножко будет, потому что мы сейчас звук чуть добавили вам. В полной боевой готовности весь технический состав. Здесь напротив колл-центра у нас находится аппаратная студийная, где, собственно, и будут следить за качеством картинки и звука. Собственно, за весь этот процесс будет отвечать наш режиссер Маули Катиев. Маули, можно вас отвлечь. Скажите, как у нас готовность? Готовы ли мы к эфиру? Готовы, да, в оптимальном
состоянии у нас находится сейчас аппаратная, подключено 7 камер, также есть Wi-Fi связь, колл-центр, все. Мы готовы, остаются считанные минуты до начала. Вот, собственно, и большая студия национальной телерадиокомпании, где и будет проходить прямая линия. Здесь тоже все готово. Стулья, камеры, все расставлено. Здесь будет находиться наша ведущая Хава Султыгова, Лейла Цурова и, конечно же, место для Махмуда Али Махшариповича. Как я ранее говорил, повторюсь еще раз, гостей на прямой линии не будет. Сделано это для соблюдения мер безопасности из-за сложной эпид-обстановки. Поэтому к началу все готово. Кстати, гример, ведущий у нас находится в гримерной, и тоже вот-вот должны зайти вместе с главой Ингушетии в студию. А я напомню, что пик обращения ожидается во время начала прямой линии. Вопросов уже сейчас очень много, и, понятное дело, озвучить всех их не хватит времени прямого эфира. Но, тем не менее, можно уверенно сказать, что по каждому обращению будут даны ответы. Все вопросы направят руководство Ингушетии уже после программы. Оставайтесь на национальном и не переключайтесь. Начало уже скоро. Ждем главу Ингушетии. Юсуп, у меня пока все. Спасибо, Зелимхан. Ну, на этом наш выпуск завершен. А прямо сейчас начинается прямая линия с главой Ингушетии Махмудом Али Калиматовым. Здравствуйте. В эфире прямая линия с главой Республики Ингушетия Махмудом Али Калиматовым, в студии Хава Султыгова и Лейла Цурова. Здравствуйте. С минуты на минуту в этой студии появится Махмуд Али Махшарипович, для которого эта программа станет первым большим телевизионным эфиром, в ходе которого он ответит на ваши вопросы. Ну, вначале немного о самом формате эфира. Пандемия внесла заметные коррективы в нашу жизнь. Коснулись они и студии, и нашей программы. Сегодня мы работаем без зрителей в этой студии. Так что трансляция прямой линии с главой Ингушетии Махмудом Али Калиматовым идет в эфире национального телерадиокомпании, телеканала «Россия-1 Ингушетия» и радио «Ингушетия». Вы также можете смотреть нас на официальном сайте НТРК Ингушетия, на официальном YouTube-канале и мобильном приложении нашей компании, на официальной странице администрации главы и правительства Ингушетии и социальной сети ВКонтакте. Я отмечу, что мы все еще продолжаем принимать ваши вопросы в форме видео, текстовых сообщений по номеру 8 928 097 73 73. Его вы сейчас видите на своих экранах, он же привязан к мессенджерам Telegram и WhatsApp. Также дозвониться в колл-центр можно по номеру многоканального телефона 8 800 301 41 42. А я напомню, что для изучения вашего обращения вам необходимо предоставить свои подлинные данные. Это фамилия, имя, отчество, адрес фактического проживания и действующий номер контактного телефона. За время работы колл-центра к нам поступает и поступило уже несколько сотен звонков. Понятно, что часть из них мы озвучим в течение прямого эфира. Остальные будут изучены, проанализированы специальной комиссией, так что ни один сигнал, ни одна просьба не останется без внимания властей. Что же касается представителей власти, то необходимо отметить, что все они в режиме видеоконференц-связи также будут принимать участие в сегодняшнем эфире. В их числе председатель правительства Ингушетии Владимир Сластенин, его заместители, руководители ключевых управлений федеральных ведомств, республиканских министерств и главы городов и районов. Итак, к нам присоединяется глава Республики Ингушетия Махмуд Али Махшарипович Калиматов. Сердце. Добрый вечер. Ой. Опля. Так. Присаживайтесь. Добрый вечер. Добрый вечер всем. Ну что, начнем? Добрый вечер, Махмуд Али Махшарипович. Благодарим, что пришли к нам в студию. И сразу хочу отметить, что поступило к нам очень много обращений, поэтому предлагаю буквально на минуту заглянуть в наш колл-центр и посмотреть, как там устроена работа.
Да, в течение программы из колл-центра на прямую связь с нами будет выходить наш коллега Зелимхан Калоев. Сейчас мы наблюдаем с вами самый пиковый момент в работе операторов, когда с первых минут эфира телефонная линия начинает буквально разрываться от звонков. Махмуд Али Махшарипович, мы разложили поступившие вопросы по блокам. Есть вопросы частного характера, они волнуют отдельных граждан. Ну, а есть общие, и именно на них больше всего жители ждут реакции властей. Вот что пишет нам телезритель. Махмуд Али Махшарипович, я задам вопрос, который сейчас волнует всех и каждого. Хоть он и не затрагивает социально-экономическое развитие региона и другие злободневные темы, о которых вы говорите сегодня напрямую, к тому же он может быть не совсем приятен, но касается он, повторяюсь, каждого жителя. Мы знаем о решении суда, вынесенного 15 декабря по делу Ахмеда Барахоева, Мусы Мальсагова, Малсага Ужахова, Исмаила Нальгиева, Багаудина Хаутиева, Бараха Чемурзиева и Зарифы Саутиевой. Хотелось бы услышать ваш комментарий по нему. Ваше мнение как юриста, а в прошлом прокурора республики, ваше мнение как главы республики и ингуша. Вот такое обращение. В действительности этот вопрос волнует жителей республики. Я знаю это, и напрямую ко мне обращаются и звонят. В части решения суда имеется в виду вынесение приговора. Он вынесен, определенные сроки наказания. И если брать ситуацию, что, я думаю, у них очень опытные адвокаты, в части этого есть право обжаловать. И я думаю, что будут обжалован приговор по каждому. И после этого уже, предполагаю, могут быть изменения по срокам и дальше. Это первое. И второе, все-таки еще остается обращение в вышестоящую инстанцию, это помилование. То есть там процедуру знают юристы. Поэтому приговор состоялся. Я думаю, что давайте подождем, когда обжалование пройдет и какое-то решение изменится, не изменится. А потом можно уже говорить. А то, что люди озабочены этим, в действительности это есть. И чтоб кто не совершил какое-либо преступление, находящиеся люди на местах лишения свободы, ну, минимум они заслуживают сочувствия. Вот все, что я хотел бы сказать в этой части. Махмуд Али Махшарипович, наши телезрители обращаются к вам с просьбой разъяснить ситуацию вокруг пограничной зоны в Джейарском районе. И вот они нам пишут. Совсем недавно в соцсетях появилась информация об изменении пограничной зоны в Джейарском районе. Люди по-разному реагируют на это, в основном негативно. Появились слухи, что там какую-то часть специально вывели из пограничной зоны. Мы бы хотели услышать от вас, зачем эти изменения? Там, в общем-то, ничего такого не произошло. Я знаю, что некоторые населенные пункты, там пограничная зона, она не оградила какие-то или не вела их погранзону. Абсолютно этот вопрос обсуждался, глава района знает, и кого это конкретно интересует, мы можем ему дать вплоть до письменного ответа на этот вопрос. Потому что самое главное, никаких изменений, отдалений, отделений там нету. Там просто техническая ситуация по этим населенным пунктам. Там ничего такого нет. Борзев Ибрагим Яковлевич спрашивает, почему убирают посты на нашей границе. Я в курсе, мне докладывал советник, там у нас пост в сторону Сунжа-Серноводск, по-моему, и другие пункты. Там и с той стороны убраны посты. То есть я имею в виду республиканские. А федеральные там находятся. И это решение, оно у нас министерство федеральное, они принимают решения. Я думаю, что на сегодняшний день они были усилены, они были увеличены в силу того, что были дни и время неспокойное. Тогда эта необходимость была. На сегодняшний день там стоит федеральный пост, насколько я знаю,
точно знаю. А республиканские с двух сторон, и наши, и с другой стороны, они убраны. Это, так сказать, какой-либо там специального, как у нас сразу это, там нет ничего. Просто-напросто, так скажем, оптимизация, хотя это слово не любят, личного состава. Он, наверное, нужен на других участках. Поэтому отпала необходимость, убрали. То есть повода для тревожности какой-то? Абсолютно нет. Теперь предлагаю пойти от общего к частному. Поступило очень много просьб о выделении жилья, земельных участков. Эти вопросы у нас просто лидер группы. И, как правило, пишут члены малоимущих семей, сироты, опекуны. Вот первый из таких вопросов обращается Магомед Гагиев. Он проживает в Малгобеке по улице Восточная, 44. Я состою в сводных списках для улучшения жилищных условий по программе «Дети-сироты» и дети, оставшиеся без попечения родителей. Числюсь в этих списках уже 11 лет, но никак не могу получить эту, цитирую, злополучную однокомнатную квартиру. При министре образования Костоеве Юсупе я неоднократно обращался к нему, обращался также к Аздоеву Джамбулату. Тогда он был по правам человека, но все тщетно. Наглая ложь сопутствовала на каждом углу правительственных учреждений, что и наблюдается по сей день. Таких, как я, очень много, пишет Магомед. Прошу решить данную проблему. Вопрос действительности. И у меня, и мы проводили в этой части совещания и с правительством. Конкретно по сиротам я сам выезжал, и вы знаете, вот у нас и заселенный был дом сирот. Имеется в виду, когда въезжаете в Жайрах, 18-этажные эти. Эта проблема, она существует, у нас их более 1000 сирот, которые у нас в очереди стоят. А вот конкретно по нему, насколько мне информировали, он стоит 54-й, по-моему, в очереди, насколько я помню. Но вопрос, знаете, в чем? Ведь у нас выделяется сумма денег, и она на квадратный метр, вот у нас они выделяют, например, 32 рубля, 32 тысячи. А на рынке, а мы покупаем его, свободное жилье, кто продает, он стоит 42 или 43 тысячи. При этих обстоятельствах у нас возник вопрос, что нам, вот у нас квартира обходится, можем мы купить, например, нужного метража 1 050 000 рублей, 50 тысяч. А у нас не хватает 200, где 250 тысяч. И вот сегодня, можно сказать, решен был вопрос правительством, и в понедельник это точно будет. Те очереди, первые, которые очередь 40, у нас более 41-42 человека, мы из Фонда развития республики добавили туда около 7-9 миллионов. То есть вот 40 человек мы доплатили 200-250 тысяч вот, благодаря фонду. И мы эти вот квартиры, очередники, которые есть, мы вот в этом году покупаем. В последующем, ну, знаете, я хотел бы сказать, что вы сказали обширный вопрос. У нас очень много нам приходится перепроверять. Как бы это неприятно тоже было тем людям, которые в очередь встают. А в последующем, я не имею в виду, так сказать, сирот, в части земли, там, да, ну, я вам приведу пример. Вот надо землю выдавать. Да, вот есть четко. Мы определили, как. Моя задача была где-то год назад, я сказал, давайте вот что сделаем. У нас земли мало. Выделяем, раньше как, выделяли гектар земли, или 2, там, 10, не знаю. И отдавали это главе или кому-то. И после этого я попросил уточнить списки и реально нуждающимся. Вот я вам скажу, я запросил как глава, вот более 3 раз они не соответствовали действительности. Вот я отправляю, опять уточнить, опять приходит, опять вычленяем оттуда, и опять, мягко говоря, ложные сведения, недостоверные, и вот это вот лукавство, оно было. Но мы вычищаем это, и мое предложение в чем заключалось? Мы, во-первых, не гектар, а вот берем их на участки прям. Делим конкретно участки. После этого 20 или 30% социально остро нуждающимся
малоимущим, мы их выдаем бесплатно. Бесплатно. А, например, 70% мы выставляем на торги. Такая моя задача. И я предложил ее, и она законна. Мы выставляем на торги остальные, ну, например, 1000 участков, 300 мы отдаем малоимущим, а 700 участков мы выставляем на торги. И мы их продаем на торгах. Кто хочет, тот покупает. Приемлемая кадастровая цена. И эти деньги, вырученные за продажу этих земель, мы все коммуникации подводим. То есть мы туда подведем свет за эти деньги, воду, газ. Потому что люди, ну, правдами, неправдами, ну, законно даже он получил землю. Вот я смотрел там обращения, часто бывает. Вот мне землю дали, а у меня там газа нет, света нет, воды нет. Вот чтобы избежать, потому что человек в поле дали ему землю, ну, не будешь же туда проводить километры за воду, еще что-нибудь еще. Хаотичность, чтобы ее искоренить, я принял такое решение. И мы сейчас вот с Нового года начнем поэтапно выделять земли тем, кто остро нуждается, и это будет подтверждено документально. И, как я вам сказал, более 70%, может 75 и 80%, мы будем выставлять их на торги. И вот определили. Во-первых, там будет улица, понятная, да, не хаотичной застройки. Будет понятно, где школа потом, землю надо оставить, да, где детский сад нужно поставить, да, потому что вот там тоже обращались, вот Выкажево, да, большое село же. Да, конечно. Вот нам дают на 700, там говорят, школы у нас мало там, да, хотя мы там школу и строим. Ну, выделяют землю. Я говорю руководителю района, села, дайте мне землю. Под школу деньги дают, выделяют. Нет земли. Нет. Они предлагают чуть ли не на Камчатке. Если вы заметили, я уже свяжу эти вопросы, извините, долго, да? Но я все-таки хочу сказать, вот детские сады, если кто заметил, вот Сунжи вынесли куда-то, в Очулуках верхних вообще вынесли в горы. В горы. А самозахватом огражденные земли, они стоят. Надо все-таки по-честному поступать. С меня требуют, и я требую с правительства честной, законной работы, и я прошу каждого гражданина, жителей республики, давайте будем честными. Давайте освободите те земли, которые незаконно вы оградили и держите их. Поэтому у нас нет проблем, но надо упорядочить это. Ну и последующее. У нас, опять же, вернусь. Все знают, что у нас застройка, ну мы застроим все. И что у нас будет? Поэтому сейчас предложение разрабатывать с правительством по моей просьбе, поручению. Если мы не перейдем на многоэтажные, ну, скажем, молодежные дома, да, там, удобные квартиры со всеми удобствами, мы должны перейти на высокоэтажные дома, то есть микрорайоны какие-то строить, но заранее, опять же, чтобы там были сети, чтобы там была котельня, потому что уму не предложишь, я не знаю, как это сделать, как объяснить. Вот 18-этажный дом, он же бескотельный, 2 дома, вот просто бескотельный поставили и все. Ну хорошо, фонд есть развития республики, который пополняет желающие, да, и я и мой председатель, ну это может быть так это, вот как я пришел, как только открыли этот фонд, вот пополняется он, но вот 39 миллионов мы потратили, чтобы котельню сделать, а дом сколько стоит? А люди жаловались, нет тепла, нет воды. А сейчас я убежден, что там и тепло им, и хорошо. Но когда мы сделали котельню, возникла такая ситуация. Там все это насосное оборудование внутреннее, которое должно качать, тоже, оказывается, пришло не в годности. То есть за ним не смотрели. Ну и крайне хотел бы сказать, раз уж такой вопрос, чтобы как бы это много вопросов таких, как, потому что касается каждого человека.
Он же не виноват, если там лукавит строитель, подрядчик, или там глава, или кто он там. Я честно, ответственно делаю свою работу. И поэтому я говорю, слушайте, ну если вы построили хаотично, подсоединили еще, значит, перинатальному центру, там тепло исчезло. Понимаете, то есть там много таких вопросов, и все это, я бы хотел бы вот некоторым людям, которые ответственны за это, чтобы они задали себе вопрос, когда же вы наедитесь-то? Вот просто когда они наедятся? Вот прям говорю им в камеру. Вот в целом. Поэтому упорядочить нужно, но надо каждый, чтобы спросил себя, законно ли я, законны ли мои требования или поступки. Вот. А в части того, что зависит от главы, от правительства, я могу дать слово, что мы будем все делать для улучшения жизни, деятельности жителей. Меня мало интересуют чиновники и толстосумы. Я это прямо говорю. Я и правительство занимаемся жителями, потому что у нас они очень тяжело жили, тяжело живут. И облегчить их жизнь – моя задача и правительство. Вот я могу сказать вам. Развернутый ответ, спасибо. Махмуд Али Макшарипович, с жилищной проблемой к нам обратилась жительница Плиева, пишет Зита Хамхоева. Уважаемый Махмуд Али Макшарипович, я жительница Плиева, одна воспитываю 3 детей, так как отец детей умер. Сама болею онкологией, еще проблема опорно-двигательной системы и много других заболеваний. В 2015 году администрация Плиева выделила мне участок под строительство дома. В том же году фонд «Солидарность» построил мне дом на этом участке. Сама я вложила в этот дом немалую сумму. Администрация не дала мне ни одной бумаги на этот участок, но обещала выдать. Они 5 лет кормили меня обещаниями. А теперь они мне говорят, что это охранная зона, и там нельзя было строить, хотя сами мне его выделили. Участок находится рядом с ЛЭП, а я по сегодняшний день скитаюсь без своего жилья. Вся эта нервотрепка подорвала мое и так слабое здоровье. Куда я только не обращалась, в ответ получаю отписки. Прошу вас оказать содействие в решении этой непростой ситуации. Ну, уважаемые зрители, что я хочу сказать? Это только то, что я говорил сейчас. Вот недобросовестный глава, вот он прекрасно понимал, что под высоковольтными ЛЭП сооружениями выделять землю нельзя. Ну, выделили человеку, теперь она мучается. Но я бы хотел бы так сказать, в каждом конкретном вопросе тогда мы с вами не ответим на этот вопрос. Хотя у меня таких вопросов, вот в части этого, что выделена ненадлежащая водоохранная или другой запретной зоне, у нас их достаточно. Поэтому я этот вопрос, если позволите, поручу, и у нее же адрес, все есть. Мы конкретно выйдет туда, знаете, я пошлю туда, и я думаю, протоколы вы передадите. И я лично на телевидении, чтобы вы озвучили в ходе другой передачи своей. Или напрямую мы с этим разберемся. Я так понимаю, тоже в продолжении темы, но давайте я зачитаю это письмо, чтобы мы озвучили. Все в тот же котел, что называется. В 2009 году, обращается Айшат Аздоева, она проживает в Гейрбек-Юрт по улице Центральная, 21. В 2009 году подала заявление о включении меня в состав участников мероприятий по улучшению жилищных условий граждан, проживающих и работающих в сельской местности в рамках ФЦП «Социальное развитие села». На основании заявления, ходатайства школы, администрации, а также заключения акта комиссии жилищно-бытовых условий я была включена в эту программу. Жилищные условия планировала улучшить путем строительства индивидуального жилого дома. Комиссия из Министерства сельского хозяйства, администрации села Далаково заключила актом, что жилищно-бытовые условия не соответствуют нормам и что моя семья из 5 человек нуждается в улучшении жилищных условий. Все документы, справки были поданы. С 2009 года я не могу получить эту поддержку по той программе. Несколько раз администрация вносила меня в списки для рассмотрения в Министерство сельского хозяйства. Из сотни человек, стоящих на очереди для получения поддержки. Шансы малы. С нашего села за весь этот период эту помощь получила всего одна семья. Махмуд Али Макшарипович, помогите, пожалуйста. Я прошу не только за себя, но и за всех специалистов, проживающих и работающих в Гейрбек-Юрте, которые подали такие заявления. С 2009 года, да? Да, с 2009 года. 2009 года. У нас в действительности есть, выделяются деньги на
сельское жилье, кто проживает в сельской местности, у нас есть это. Ну, может быть, я не говорю про Оздоеву. В этой части, опять я скажу, записал. И мы обязательно, конкретно по ней, и ей лично дадим ответ. И если там законное ее требование или обращение, оно законное, мы обязательно вмешаемся в эту ситуацию. Но я опять хочу сказать, может быть, это тоже не понравится, но я вам скажу, подают на всякие выплаты, компенсации или что-то еще, не касаясь Оздоева, я не скажу. В общем. Какие-то гранты, субсидии, что-то такое. Вот 800 документов, 800 человек. Проверяем. Говорю, проверьте. Ну, чтобы попало кому, дали кому положено, а которые там какие-то документы собрали, не говорю никого, ну, мягко говоря, недостоверные сведения. Тогда исчислить. И вот я вам сейчас докладываю. 800, через месяц 300, ушли 500. После проверок, да? А знаете, после 5-й проверки что было? 80. Вот что я хочу сказать. 10 раз. Нельзя нам, надо себя спрашивать. Если законные требования есть, они не поймут. Вот кто-то слукавил, недостоверная информация, вот нуждающийся не попадает земля, а попадает тем, а я не пропускаю теперь. И правовое управление проверяет, запрашивает в органах, местных органах, других. И мы достоверны. И я вам цифру скажу, вот министр сельского хозяйства, он на связи, он скажет там 800 заявлений, пакетов, вот якобы вот мы должны. Поэтому, когда возникает такая ситуация, мы должны понимать, ни один документ, насколько у меня хватит, и управление, юридическая служба, и другие, я дал такое указание, не пропускать ни одного человека, не надлежащего оформленными документами. Потому что мы нуждающимся из-за этих дельцов, я их назову, мы не можем выделить как раз эти земли. А это ведь не только земли выделяешь. Представляете, мы могли в этот вопрос, если бы 80 подали бы, вот, мы их проверили и выдали бы. А затягивать на полгода. Они и время тянут. То есть мы же должны это проверить, еще раз проверить, еще раз проверить. То есть в этой части, я думаю, вот это кто надеется там у нас еще там с недостоверными сведениями, представленными документами, получить какое-либо благо, ну, во-первых, у него это не получится. И этого мы не будем допускать. А по ней мы конкретно, по Оздоевой, я не то что обещаюсь. Все это у меня записал, мы обязательно... И у меня целая папка тут еще вот, тоже. Займусь этим. Махмуд Али Макшипович, очень много вопросов поступило именно касаясь проблемы с жильем. А жителей, вот Тамерлан Беков из Верхних Ачулуков пишет, что более 15 лет состоит в списках инвалидов, которым полагается жилье, он инвалид первой группы. И вот я вам процитирую. «Я много раз обращался в Министерство труда, занятости и социального развития города Малгобека. В свою очередь, руководство социальной защиты постоянно придумывает ряд причин, не выполняет свои обязанности. С 2018 года и по сей день я занимаю 103-е место в очереди. Мои письма и ответы прилагаю. Прошу разобраться и помочь мне», пишет. С какого года? С 2018-го. 18. Да. 103-е место в очереди. У нас здесь в действительности Минтруда, Министерство труда и социальной защиты, у них есть определенные там возможности. Можно подключить министра труда, чтобы он нам пояснил по этой ситуации. Первое. И второй вопрос, если доверяет нам заявитель, я прям вот в эфире говорю, в прямом эфире министру, он его лично примет и лично мне доложит вот об этой проблеме. И если, опять же, как соблюдающий закон человек, я скажу, юридически обоснованно его требования или обращения, мы этот вопрос решим.
Итак, в ходе программы мы, конечно... Вот, я сообщаю, что у нас на прямой связи с нами министр труда нашей республики. Да, пожалуйста. Обратиться. Вам слово, пожалуйста. Пожалуйста. Царьгал Махмуд Али Макшарипович. Вопрос Бекова Тамерлана Ахмедовича действительно мне известен. Он стоит у нас на учете с 3 марта 2004 года. Но я здесь коротко поясню. Значит, в соответствии с законом о социальной защите инвалидов в Российской Федерации, лица, вставшие на учет до 1 января 2005 года, обеспечиваются, им предоставляют субсидии на улучшение жилищных условий. То есть здесь не стоит вопрос по обеспечению жильем. Предоставляется такому гражданину стоимость 18 квадратных метров. Сегодня это 575 тысяч рублей. Только одному заявителю без учета членов семьи. Значит, до этого года, до 2021 года, все граждане, в том числе ветераны боевых действий в Афганистане, ветераны боевых действий в других государствах, инвалиды, дети инвалиды, ставшие на учет до 1 января 2005 года, состояли в едином сводном списке. Но в этом году внесены изменения соответствующего законодательства, и списки разделены. Инвалиды и ветераны боевых действий идут в отдельном списке, дети инвалиды и инвалиды, нуждающиеся в улучшении жилищных условий, старше до 5 года. Нет, подождите, можно? Минуточку, подожди. Он слышит меня, да? Да. Так вот, давайте вот что. Вот это объяснение, разъяснение, пояснение мне не надо. Вы скажите, он жилье получит или нет? Если не готовы, подготовьте мне этот вопрос. Пригласите его или изучите этот вопрос и доложите мне. Давайте так. Отвечаю. Да. Можно? Пожалуйста. Значит, он сегодня состоит под номером 29 в сводном списке. 29. И, соответственно, в соответствии с очередностью свою субсидию на улучшение жилищных условий он получит в соответствии с очередностью. Перед ним 28 человек. Нарушить их права и мне очередь отдать тоже нельзя. Если я с ним увижусь, я выйду к нему надо, но я ему это все объясню. Нет, вы можете мне сказать конкретно, вот через 10 лет, через 10 месяцев, когда? В год примерно проходит 20-25 человек. Сегодня его номер 29. Вот чтобы вас не обманывать. То есть через год, полтора он получит? Не расслышал. Через год-полтора, да. Есть возможность, вероятность, что через год-полтора, да, обратившись, можно, что и в 2022 году получит. Соответствующее обращение... В 2023 году он получит. Возможно, в течение 2022 года, возможно, в 2023 году. Все зависит от того, как нас профинансируют федеральные. Давайте до 1 мая, давайте, 23-го доложите и лично ему график поставьте, когда он будет. Хорошо? Я думаю, мы удовлетворили его ответ. Более чем, да. Вопрос следующий, тоже о жилье, но немного в другом формате. Фердоус Мусиева из Карабулака. Обращаюсь к вам, Махмуд Али Макшарипович, от своего имени, от имени жильцов домов 19, 20, 21 по улице Рабочая. Это в Карабулаке. Наши дома по программе ветхого жилья 8 лет назад были незаконно снесены. От дома, в который нас хотели переселить, мы отказались по причине того, что это дом низкого качества постройки. Несмотря на то, что общая площадь новой квартиры больше на 16 квадратов, ее полезная площадь намного меньше. Да так, что я не могу расставить в ней мебель с незаконно изъятой у меня старой квартиры. Вследствие чего в предоставленной квартире я нахожусь в более стесненных условиях, чем в старой квартире. Нам обещали в течение 10 месяцев отстроить дом на том же месте, где стояли наши дома. В течение этих 8 лет мы неоднократно судились, обращались во все инстанции, однако получаем стандартные отписки. Обращаюсь к вам, как к гаранту защиты прав, помогите, пожалуйста. Я, конечно, не устал, но удивляюсь этим застройщикам. Они же тоже не китайцы, они же наши местные. У нас более 100 семей. Вот мы за год-полтора Малгобеки. Вот тоже ветхое жилье снесли 5 лет. 5 лет они законные свои квартиры не могли получить. И мы приложили много усилий. И вот, не помню, месяцев 5-7 назад, да? В мае, по-моему, мы заселили эти. Тоже ветхое жилье, тоже выселили. Понимаете, у нас недобросовестные вот эти застройщики. Мною было принято решение сразу их в черный список носить, так называемый, чтобы им не давать строить. Потому что столько они горя приносят
Я и говорю каждый раз, когда они наедятся, накушаются-то. Вот сегодня эта ситуация в Карбулаке, я в курсе вот этой ситуации. Понимаете, ну решение судов есть. Я как гарант, у меня это же сами между ними договорные отношения-то, понимаете? Судебное решение есть. Голова не может. Это только мне нужно сейчас искать, находить средства деньгами, да? Может быть, фонд пополнять будет еще. Мы вот так только смогли это сделать. Я не могу отменить судебное решение, если оно не в пользу жильцов. Это процедура, которая тянется во многих наших объектах. Она возникает такая. На сегодняшний день, как этот вопрос решить? Я думаю, у нас мэр города есть, наверное, да, на связи. Вот подключите его. Да, мне интересно, изучал ли он вопрос этот? Да, с нами на связи, да, мэр Карабулака, давайте. Пожалуйста. Вы нас слышали, пожалуйста? Громче сделайте, можно это? Да, эта проблема, само собой, знакома. Я бы сказал больше. Эти люди с 2011 года скитаются, некоторые съемное жилье живут. Мы неоднократно встречались и с подрядной организацией, с самими жильцами. Не буду хронологии говорить, но вот последнее, чтобы договоренность такая. Мы давали время подрядной организации, чтобы они достроили свой этот дом. В связи с тем, что никаких шагов не было предпринято, мы при встрече договорились, что он право переступить в другую организацию, которая закончит это строительство. Я сам лично встречался и с новой подрядной организацией, директором, была договорена о том, что он закончит. Но там маленькая загвоздка в связи с тем, что в дальнем участке 25 соток и не хватает построенный каркас трехподъездный, не хватает 13 соток земли. В связи с этим они не могут получить проектную документацию, соответственно, экспертизу или получить разрешение на строительство. В связи с тем, что нет разрешения на строительство, подрядная организация построила 2 этажа, нам пришлось, чтобы они приостановили до нормализации этих документов. Извините. Я-то вот что хочу сказать. Людей ведь не интересует, там, 13 соток не хватает или 20 соток не хватает. Вы вот что, примите это решение, какое там нужно. Если вы сами не в состоянии, как мэр города, справить, то есть за пределы ваших полномочий или возможностей, давайте ставьте этот вопрос на правительство и доведите до меня. Но жителям, да, они, конечно, хотят там, адекватные метражи, но у нас одного нету. У нас неотвратимость наказания, она вот как бы не работает. Значит, но если он недобросовестный, если он совершает преступление в отношении людей, там материалы направьте в правоохранительные органы, пусть возбуждает дело, посмотрите, кто выдавал эту землю. Там, понимаете, и почему я вот 10 раз, 20 раз проверяю? Потому что вот эти вот незаконно выделенные земли, незаконно отведенные земли, потом стройки строят. Вот стройку строят, выходит за 15-20 метров и строит. То есть разберитесь с этим. И эту ситуацию мне лично доложите. Потому что люди, вот я говорю, у нас вот более 100 семей, я говорю, в Малгобеке ходили. Это уже ужас. Бирыш должен, халам и бежим. Семьи большие. А в Малгобеке он взял там, куда-то уехал, и все, ему все это. Понимаете? Чем можем, мы должны помогать и делать. Реально только. Вот не как вот сейчас вот диктор говорит, что я 20 раз писал, 20 раз приходил, с 9-4 года хожу. Слушайте, каждый должен на своем месте делать свою работу. Конкретно, четко ответить человеку. Законно, незаконно, и решим, не решим. Не надо завтраками кормить людей. Поэтому я думаю, что мэр города, он разберется и мне доложит. Что можете вы, чем может помочь правительство? Чем мы можем это решить вопрос? Спасибо.
Махмуд Али Макшевич, год назад в Ингушетии начал функционировать Центр управления регионом. Это своего рода единый инструмент, который позволяет проследить за вопросами, обращениями граждан, которые публикуются в социальных сетях и на платформе госуслуги «Решаем вместе». Вот сейчас у нас представитель ЦУР Ингушетии Индира Манкиева на связи. Вот, Индира, вам слово. Сырдикхал, добрый вечер всем. В декабре исполнилось ровно год, как в Ингушетии заработал Центр управления регионом, основная задача которого – анализ обращений и сообщений, которые поступают от жителей в различные ведомства и госучреждения через социальные сети, а также платформу обратной связи. Таким образом, за 2021 год в систему мониторинга поступило свыше 6660 обращений. Все они сортируются по различным направлениям. Таким образом, представляем топ-5 направлений, по которым поступило больше всего обращений. ЖКХ – 3021, социальное обслуживание и защита – 748, образование – 629, дороги – 562 и здравоохранение – 423. Я напомню нашим зрителям, что обратиться в ЦУР можно через социальные сети. Все обращения, которые вы выкладываете в соцсетях отдельным постом или комментарием, автоматически попадают в нашу систему мониторинга. А далее наши специалисты моментально берут их в отработку и дают вам обратную связь. Необходимо также отметить, что благодаря слаженной работе сотрудников ЦУРа в 2021 году существенно снизилось среднее время ожидания жителями региона ответов от органов власти. В сравнении с прошлым годом оно сократилось с 13 часов 51 минуты до 3 часов 22 минут. Также стоит отметить, что за текущий год во всех муниципальных образованиях мы открыли муниципальные центры управления, что упрощает и ускоряет работу с обращениями жителей нашей республики. К нам поступил вопрос от обманутых дольщиков многоквартирного дома в городе Назрань по проспекту Базоркина. Застройщик Коригов. Мы каждый месяц платим кредиты по программе «1000 квартир». Огромная просьба, если есть возможность, разобраться с этим вопросом. Обманутые дольщики – это проблема, в общем-то, российская. Я, во-первых, хочу ЦУРу сказать спасибо. В действительности, вот как они начали работать, многие обращения в действительности реализуются в какой-то реальный результат. Они их направляют в правительство по подведомственности, это первое. Второе, что касается дольщиков, то, опять же, там ведь плоскость юридическая. Если судебное решение есть дольщик, он же не сбежал, я так понимаю, и дом строит. И поэтому, наверное, Арстройнадзору, жилнадзору, наверное, поручить надо, я вот сейчас официально поручаю, чтобы они разобрались вот с этим дольщиком и с этими дольщиками, то есть застройщиками и дольщиками, потому что действительно люди вкладывают свои деньги, тем более они кредиты взяли, и урегулировать этот вопрос, форс-мажор, не знаю, можно ли признать эти действия, если дольщик взял кредит и признать их, я не знаю, можно ли, и надо с точки зрения еще юридической помочь. И я думаю, здесь материалы, ну, наверное, не обращались. Я не хотел бы вот просто сказать, там, идите в прокуратуру, идите в суд, да. Надо с этим разобраться. Это Назрань город, да? Да. Это проспект Базоркина. Вот проспект Базоркина. Вот Евлоев Урусхан Хасанович. Вот мэр города. Где он? Давайте его подключим. Есть мы в течение эфира постараемся связаться, да. Ну, давайте вот что сделаем. Вот пусть он в любом случае слушает. Вот ему поручение. И, опять же, только предметно не отсылать их там, обратитесь туда и сюда. Они, наверное, уже все обошли-то. Давайте-ка предметно и доложим. И я вам скажу, вот было воспрепятствие такое, ну, немножко недовольство было. Мы вот эти объекты, которые касаются, большие объекты, так скажем, разрешения у нас вот мэры дают, города, районов.
Мое было решение, и мы с инициативой вышли в парламент и приняли решение, чтобы это принимала комиссия Минстроя. Потому что разрешение дают, каких-либо параметров не выдерживают, а в последующем люди остаются без того или иного. То ли квартиры, то ли какого-то площади. И надзора нет такого. Махмуд Али Вот у нас заместитель, да? Да, нам сообщают, что заместитель главы города Назрани у нас на связи. Да, пожалуйста, поясните в части вот этого дома Базоркина. Дольщики. Да, действительно, такая ситуация у нас находится. Это проспект Базоркина, объект за номером 82 по адресу. Здесь у нас было 12 ипотечного кредитования по программе 1000 квартир российских граждан по линии МНЭ. В настоящее время из 12 ипотек буквально за прошлый месяц, в ноябре месяце, Кунигов Иса Ковшиевич, это директор компании инвестиционный инвестор, он выдал извините, квартиру, минуточку. Возьмите. Вы мне конкретно скажите, этот вопрос, когда жильцы, дольщики получат свое жилье. Мне вот это рассказывать истории не надо. Скажите конкретно. Вот жителям скажите, прямой эфир идет. По данному факту прокуратура республики и следственное дело находится в Следственном комитете. То есть рассматривается этот вопрос. С какого года находится это в Следственном комитете? Инвестор это с 2017 года заявился, то есть начал строительство с 2017 года, а ипотечное кредитование буквально от того же года времени. То есть этот вопрос, он находится в прокуратуре и в Следственном комитете. Правильно я понимаю? Ну хорошо, но жилья-то у них нет. Дальше что? И параллельно глава города вызывал Исука-Севича, и он буквально в ноябре месяце 12 числов одного человека квартиру выдал, но по соглашению с самим собственником Чечеровым Ахмедом Исмаиловичем в ноябре этого года 106 квадратов на сумму 2 миллиона 700 тысяч выдал квартиру 126 квадратов. И таким образом ему поставлена задача либо выдать обратно, вернуть сумму людям, или же выдавать квартиры по их согласию в тем или ином городе или районе республики. Вот такие вопросы, они не решаются. И вот опять же люди забалтывать проблему не хотел бы, чтобы я не отношусь так к людям. Вы возьмите и конкретно, опять же, мне больше ничего не остается. Давайте-ка вот этот застройщик, вот эти все участники вот этого процесса, давайте-ка руководитель администрации и вице-премьер Фатахов, Аздоев Фатахов, вот ему берите и доложите. 11-12 января после праздников вы мне всю картину изложите. С застройщиком вместе. Вот прям схожий вопрос. Тоже в Назрани. И мало того, по проспекту Базоркина обращается Зульфия Азиева. Здравствуйте, уважаемый глава. Этот вопрос вам адресует жителям многоквартирного дома номер 7 по проспекту Базоркина в Назрани. Дом ввели в 2012 году. Его построили для жителей снесенного рядом номер 9. Возведением занимался подрядчик Азраил Гадаборшев. Сдали его без комиссии, с огромным количеством недоделок, но они даже не на это обращают внимание. До сих пор жильцам не выдали документы на квартиру. Прошло уже 9 лет. Неоднократно обращались в местную администрацию. Там говорят, что дом находится под арестом, вопрос решается. Просим посодействовать в решении, прописаны по месту жительства. Ой. Понимаете, это процедурные вопросы. То есть я не отвечу «да», «нет». Понимаете, хотя бы надо знать, что вопрос этот будет решаться. Нет, если с 2012 года
А что такое под арест? Значит, идет судебное разбирательство или есть уголовное дело, которое наложил на это имущество арест. То есть я не исключаю, у нас некоторые чудеса творятся в правовом поле. Я не исключаю, что там вот этот дольщик, то есть застройщик, что у него какой-то там есть своя схема вот этих вещей. Давайте как сделаем? У меня получается, я там тому поручаю, сюда поручаю. Но я хотел бы сказать, что я на контроль возьму и этот дом, и этот дом. И вот конкретно пусть готовьте мне все с застройщиками, кто там, что. Если есть, то сведения, арест кем наложен? Судом или следствием? Разрешите, я поясню. Давай. Есть администрация, по иску администрации он был осужден, где отбыл срок 2 года свой, это Отделпромсервис, Доброшев Азраил. И далее по исковому заявлению налоговой инспекции республики было возбуждено уголовное дело, в связи с чем и был наложен арест. Но гораздо позже это произошло. И после наложения ареста данная строительная компания объявилась банкротством. И здесь в судебном разбирательстве конкурсным управляющим был наложен арест. Минуточку, я понял. Минуточку. Вы скажите, вот вы все расскажете, и я знаю, вот вы сказали, поясню сейчас. Вот не надо мне пояснять, какие есть пути решения этого вопроса. Или жители так и будут, значит, как же у него есть жилье, он за него заплатил, или ему по закону выделили его, а он не может, у него документов нет. У него регистрации нет, наверное, он где-то там зарегистрирован у дедушки, у бабушки или тети. Когда можно это решить? Почему администрация, фактически, если не проживает, тогда идите в суд. Давайте докладывайте. Мне полностью справку, я только другое могу, потому что мы сейчас весь эфир займем юридических казуистики этой, понимаете? Подготавливайтесь. У нас есть дальше видео-вопрос из Назрани, улица Московская. У нас сейчас видео-вопрос будет? Да, вот нам сообщают просто сейчас из колл-центра, что у нас звонок. Давайте выслушаем нашего телезрителя. Пожалуйста, слушателя. давайте. Да, у нас на прямой связи житель нашей республики. Вы в эфире. Говорите, пожалуйста. Добрый вечер. Задавайте свой вопрос. Мы вас слушаем. Мы вас слушаем. Задавайте свой вопрос, пожалуйста. Вы в эфире. Так, есть у нас звонок? Да. Так, есть. Так, да. Здравствуйте, говорите, вы в эфире. К сожалению, Алло. Есть все-таки звонок. Да, мы вас слушаем. Слушаем вас, слушаем. Говорите. Говорите, пожалуйста. Не, чтобы не говорили, тут связь нарушили, техники там, смотрите, а то сейчас на голову сейчас на это скажут, вот он, тут даже связь ему не наладили. Нет, все у нас... Специально. Говорите, я не виноват, говорите. Вы напугались, сейчас он соберется. Да, у нас, видимо, со связью еще проблемы. Ну вы же готовились-то. Я сейчас народ, я не виноват. Жители республики. Давайте. Говорите, пожалуйста, мы вас слушаем. Да, давайте мы постараемся связаться с нашим телезрителем. Все-таки к видео-вопросу перейдем, да, у нас... Давайте видео-вопрос. Да, видео-вопрос, пожалуйста, дайте нам из Назрани. Задик Халшин Махмуд Алимов Шарипович. Мы жители дома номер 15, который находится по улице Московской в городе Назрань. Дом, как видите, старый, аварийный, 61-го года. Дом не отапливается уже десятки лет, нет горячего водоснабжения. Трещины в стенах, площадки подъездов проваливаются. Подвал до отказа наполнен водой. Дом не подлежит капремонту. Мы со своей стороны обращались, писали во все инстанции. Администрация города Назрань на сегодняшний день обещает нас включить в программу расселения жильцов из аварийных домов. Вас мы просим о помощи и содействия в решении нашей проблемы.
опять же, чтобы нам сейчас не уйти в рассуждения, давайте я сразу поручаю Фатахову, значит, создать комиссию, рабочую комиссию специалистов и провести экспертизу этого дома. В последующем у нас есть программа по руководителям. У нас на связи есть Фатахов. Извините, перебью, на связи Фатахов, если что. Фатахов? Да. Нет, я ему говорю, он видит меня? Тимур Наилевич, вы на связи, вы слышите меня? Слышите? Тогда вот давайте вот по этому городу Назрань возьмите, создайте рабочую группу, изучите вот этот дом, потому что на сегодняшний день снег и мороз, а у людей, говорят, там нет ни тепла, ни воды, ничего, и в подвале еще вода стоит. Незамедлительно вот берите район, пусть город, то есть акт посмотрите. И второе, это не первый уже случай в части ветхого жилья. У нас же есть программа, да? Посмотрите, вошли ли, подавали муниципалитеты этот дом или другие дома в программу эту. И мне это лично доложите. Понятно, да? Да, принято. Хорошо. Итак, как мы отмечали ранее, у нас очень много вопросов от жителей новостроек. Они пишут о проблемах водо- и электроснабжения, а также отсутствии дорог и тротуаров. К примеру, Ибрагим Бекбузаров из Малгобека пишет: «Ассаламу алейкум, уважаемый Махмуд Али Макшарипович. У меня к вам вопрос, просьба. Окажите нам содействие в асфальтировании улиц Февральская и Адыгейская. Гравий мы своими силами много раз там клали, но это бесполезно. Если на этой улице изначально мы сами своими силами проложили газ, свет, воду и частично канализацию, то потом в дальнейшем нам была оказана частичная помощь со стороны администрации города. Разве нам не полагается нормальная дорога с освещением, поскольку на этих двух улицах живет очень много детей школьного и дошкольного возраста. Им приходится по грязи ходить в школу. Протяженность улиц составляет не более 400 метров. Я и к депутатам обращался, не помогло, к сожалению. Просьба не оставить наше обращение без внимания». Малгобек. Малгобек, я понял, я записал. Бекбузаров. Давайте я вот что скажу. Так. Муниципальные, есть региональные, есть федеральные. Если это региональная дорога, то это у нас автодор, и у нас проблем нет. Но я хотел бы, если слушают Бекбузаров и другие, я задал как-то вопрос. Сколько автотранспорта у вас в семье? Да? Есть транспортный налог. Вот мэр города, он должен получать бюджет транспортный налог. Я имею в виду муниципальные дороги. И за счет этого он обязан построить. Но я вам скажу, что требования законные, они принимаются. Но есть еще и обязанности гражданина. И я мэру, вот есть у нас Малгобек, вот Галаев, а я ему задавал уже этот вопрос. Сколько в городе у вас автотранспорта? Сколько? Сколько вы в бюджет получаете транспортный налог? Это не нравится, я вам говорю это. Если мы не будем платить за свет, за газ, за транспорт, у нас не будет муниципалитет, они бюджет формируют из-за этого. За землю. Мы сейчас 200 метров до газификации. Знаете, программу президент издал и бесплатно доложить 200 метров. У нас их более 12 тысяч. И что вы думаете? Дома не оформлены, и вот не могут бесплатно проложить 200 метров газа. Так кто у нас виноват? Поэтому, если это муниципалитет, я скажу открыто, нравится вам, не нравится, платите транспортный налог. Это первое. Но если брать
с Калиматова главы, я вам скажу, региональные дороги. Дятых мы закончили, Горогорск мы делаем, доделаем сейчас. Вяжери дороги вообще не было, делаем. Мы требования, которые предъявляются к правительству, мы эти задачи выполняем. И следим, и контролируем за этим. Поэтому все вопросы у меня к мэру города и к главам районов, городов. Значит, бюджет свой пополняйте, ходите по улицам, говорите тому же Бекбузарову: дорогой мой, если, конечно, это законно, если есть транспорт, платишь ты транспортный налог или нет. Вы знаете, у нас нет денег. Вот я должен, если мне говорят, положи дорогу, вон там же делает дорогу, я должен своровать, дать этому, или я этого не буду делать. Вот здесь вот строить региональную дорогу, отсюда возьми и там сделай. Таких просьб очень много. Давайте-ка будем ответственны, тоже сами граждане. Ведь где у нас же многие вот за пределами нашей региона живут-то. Вот прям все платят и за свет, и за газ. Вот прям кого не спросите, почему вы считаете, что на своей родине, нашей республике, вы этого платить не должны? Почему у него в бюджете денег нет, он никогда дорогу не сделает? А я сказал, отсюда перекидывать, то бишь воровать, я не дам. Вот и все. Меня это уже каждый раз достает это. Почему нет дороги, тротуара нет? Берите, платите транспортный налог. Но если это подведомственность муниципалитета, если это касается правительства, то мы эту дорогу сделаем. Обязательно сделаем. Чья дорога? Мэр города у нас на связи. Да, Муса Исаевич. Муниципальная дорога? Городская? Да, городская, муниципальная дорога. Все, больше не надо мне. Достаточно, все. Вот бери, собирай налоги, иди к Бекбузарову и скажи, сколько у него машин. Я не в обиду ему говорю. И каждому пройдите по дому. Не будет дороги, не будет света, не будет воды. Платить надо. Вот опять же с водой тоже вопрос. Хусен... Звонок сообщает, да, вновь. Давайте звонок есть? Да, звонок у нас из колл-центра нам сообщает. Пожалуйста, говорите, вы в эфире. Алло. Да, мы вас слушаем. Царь Викторович, вторая попытка удалась наконец-то. Да, а то меня обвинили, что связь специально я нарушил. Нет, я говорил, вы слышали, а вас я не слышал. А, вот видите. Так, я представлюсь, Гафархоев Ибрагим Магомедович. Город Сунжа, улица 4, квартира 4. Слушай мне внимательно. 55 лет. Так, сон бадаве азгляста дезетер, ахча дезетер. Махмуд Алимак Шарипович. Вот у нас тут организация Сунжагаз. По законопослушный плательщику коммунальных услуг. И вот в конце месяца нужно показания отдавать, платить за этот газ. Огромные очереди, 50-60 согласных за раз. Никаких этих нету, дистанций нету, масок нет. Вот у меня к вам вопрос, просьба. Можно разделить этот Сунжа-газ пополам, чтобы одна часть обслуживала жителей города Сунжа, а вторая часть, чтобы обслуживала этот район. Тогда. Я действительно благодарен за такой вопрос. Можно. Вот это, я, знаете, вот Межрегионгаз, да, значит, пусть терминалы ставят на каждом углу. И терминалов нету, никаких терминалов там нету. Вот мэр города есть, вот у нас, Умаров. Значит, давайте встречайтесь с нашим Межрегионгаз, или какая там служба, и с правительством взаимодействия надо посмотреть, где можно терминалы посмотреть. Вот видите, человек, что говорит, но он не пойдет туда, тем более пандемия. Это очень актуальный вопрос. И в этой части мне, надеюсь, сейчас уже службы разбежались, праздники у них. Давайте вот 11, просто 10 мне это доложите. Предложение, пути решения. И съездите сами туда, в этот пункт, куда деньги платят.
А потом, ну есть же карточки, ну есть же терминалы, можно же поставить. Все, спасибо. Так, все, сделаем да, спасибо. мы это. Я напомню нашим телезрителям и вам, уважаемый глава, что у нас в Центре обработки и приема звонков работает наш коллега Зелимхан Калоев. Зелимхан, здравствуй. Скажи, пожалуйста, с какими вопросами чаще всего обращаются жители республики? Добрый вечер, уважаемый Махмуд Али Макшарипович. Добрый вечер, телезрители и радиослушатели. Коллеги, начну с того, что с первых минут начала нашего эфира резко увеличилось количество поступающих звонков. Анализируя уже обработанные сообщения, стоит отметить, что больше всего жителей Ингушетии беспокоит жилищный вопрос и вопросы трудоустройства. Много обращений и просьб от жителей новостроек. Они просят асфальтировать дороги, решить вопросы вода- и электроснабжения. Звонки поступают из всех городов и районов республики. Наибольшую активность проявляют жители городов Назрань, Магаз и Назрановского района. И сейчас хотелось бы остановиться на одном из вопросов, который попал буквально накануне, буквально только что в наш колл-центр. Обратилась Гулиева Роза Хусеновна из сельского поселения Нестеровская. Женщина просит обратить внимание на школу номер 1. Объект находится в аварийном состоянии, пишет она. Здание старое. Нам нужна новая школа, очень жалко детей, говорит Роза Хусеновна. Спасибо. Могу сказать вот что. У нас мы больше всех, чуть ли не первые, количеством строящие учебные образовательные учреждения, школы и дошкольные. Вот планета вся впереди мы. Мы вот за этот год вот включительно прям сдаем, насколько при памяти, 21 школу и 9 или 11 детских садов. Но вы знаете, что у нас сегодня мы великолепно провели в комитетах Совет Федерации, и эти вопросы тоже ставили. И если там у нас проекты, программа, она до 2024 года, то реально наша потребность, у нас трехсменки уже нет, но у нас очень большой процент двухсменки. И до 30 года нам будут выделять средства, а конкретно в Нестеровской там будет строиться школа. Будет строиться школа. Вот. И не только в Нестеровске, я говорю, у нас еще, вот 22 год, у нас их, по-моему, до 15-16 школ и детских садов еще дальше. Поэтому вот с этим делом у нас все будет. Единственное, опять же, вот вернусь к главам, скажу, земли, подготовьте земли не за пределами населенных пунктов, а где доступно будет детям, доходить надо будет, понимаете? Деньги выделяются на строительство здания, понимаете? А у нас получается что? Потом нам туда нести несколько километров газ, воду, свет. Потом говорят, автобуса нет, понимаете? То есть удорожание объекта, а на это деньги не дают. То есть они предполагают, что в республике нормальное правительство, да, главы у нас хорошие. Вот они выделяют доступность, чтобы было как раз детям и ближе. Ну, поэтому строить мы будем, но заранее, до 20, я сказал, правительству и главам, они подбирают, и подобрали, и подбирают на будущее стройку наших. Поэтому в Нестеровке школа будет. Это могу сказать. Очень хорошо. Ну вот мы возвращаемся к теме коммуникации. Вода, свет. Вот тут Хусейн Гайтов, проживающий в Кантышево по улице Иналова, 28, пишет. Жителям улицы Полевая не провели воду. Нет воды даже для совершения омовения. В основном здесь живут малоимущие семьи. Следовательно, не все могут ее покупать. Раньше осуществляли подвоз хотя бы воды. Теперь и этого не стало. Просто не знаем, как быть. Пожалуйста, помогите решить эту проблему. С водой беда. Да. У нас ее 3 раза строили, 3 раза не достроили. Сейчас по новой начинаем строить. Но видя, что жителям очень тяжело, и мне безвыходность была такая в 21 веке, не думал, что мне придется это делать.
Вот фонд развития республики, опять же, благодаря ему мы купили 14 водовозок специализированных. Вот. И они нас спасли когда. Вот, видите, вот сейчас вот это у нас город. Это Кантышево. Кантышево, Назранский район. Да, он и говорит хотя бы подвозить. Этот вопрос мы решаем с водой. Вот мы сейчас защищаем. У нас два там пути. Одно на водозабор, который мы будем с Алкума, ну, поточно, как мне специалисты говорят. И второе – это скважины. Оптимальный вариант. Нас Москва поддержала, но это будет долго. Вода нужна сегодня. Это год, два, три, потому что это сложно технически и в целом строительство. Но мы за нее занялись, потому что ранее ее делали, не доделали. А я человек такой. Если мне подкрепите 100%, и я буду контролировать каждый метр этой трубы и чего там будет. Но на сегодняшний день, вот глава сидит, да, Кантышева, глава у нас. Назрановского района. Да. Назрановского района. Это заместитель? Да. Заместитель. Значит, у вас разве есть вопросы? Вы можете заявку сделать, направьте туда хоть 3 водовозки. Хоть 5 направьте. Они востребованность сегодня такая большая нет, как летом. Почему там воды нет? Сергей Галшинов. У нас в районе такие вопросы бывают часто. Данный вопрос у нас на контроле. Вот этот вопрос тоже возьмем на контроль, направим до лендерей, решим вопрос. Послушайте меня. Эти водовозки, они летом были 100% востребованы. С таким трудом их приобрели, потом монтировали их, мы их привозили. Вам сложно заявку подать? Вы что говорите-то? На контроль возьмете. Не на контроль берите. А сейчас вы соединяйтесь с гаражом, заявку кидайте и посмотрите. Вы едете лично туда. И посмотрите, где у вас нужно. Это у вас часто это бывает. Берите 5 машин, вам сейчас 5 машин дадут. И возите туда воду, куда нужно. Мухаммад Алик Макшаридович, у нас тесное взаимодействие со службами. Как только заявка поступает, мы его направляем. Данный вопрос тоже будет решен в ближайшее время. Я еще раз хочу вам сказать одну вещь. Тесное взаимодействие у вас легкое, не знаю. Решите вопрос. Системно поставьте вопрос, чтобы там была вода. Потому что вот не вы же ее решили. Сейчас до головы человек дошел. Крик души у него. Ламас из хахиду ажва йохсу. Занимайтесь. Махмуд Алимак Шарипович, жители Сунжи жалуются на отсутствие освещения в центре города, слабую работу ЖКХ и, опять же, проблемы водоснабжения. Написали о своих проблемах, опять же, жители Кантышева. Они пишут, что улицу Грейдерную, которая соединяет Кантышево и Далаково, асфальтировали в 2005 году, но тротуары не предусмотрели. Проблема в том, что по этой улице расположены 4 школы, 2 детсада и множество магазинов. Дети вынуждены ходить по обочине, рискуя жизнью. Сунжа на связи с нами, если... Да, и Сунжа с нами Сунжа, значит, я могу только сказать, не объяснение давайте будем, сейчас долго будет время занимать. Давайте, вот мэр города у нас, вот эти все вопросы у тебя обращения сейчас перешлют, бери и конкретно пройди улицу и каждый дом, если нужно. И посмотри, почему света нет, почему этого нет, того нет. Если, значит, с жителями обговаривай, у нас проблема в чем? По воде я вам сказал. У нас просто-напросто, понимаете, устаревшие трубы. Их сделали недавно, БУ поставили. Тут много такого наносного, неправильного. Но это объяснение. Люди ведь... Почему я не люблю эти объяснения? Потому что людям это объясняешь, но он без воды сидит. Да. И ему объясняешь. Но у нас беда есть. Мы очень жесткий разговор провели с МРСК. Действительно, нам поступление энергии, оно недостаточно для дома.
вообще-то, даже техника иногда летит, да, но мы это знаем. Но у нас сейчас конкретно идет, будет темпами, мы это переговорили с 2011 года, там будут и заменять вот эти провода, которые оголенные, там они должны изолированы быть и тому подобное. Если брать по воде, знакомо все. Но у меня тот же вопрос еще к мэру. Вот у людей воды нету, Маров, слушаешь меня? А твои эти, ваши, то есть всех этих, мойки ваши работают. И это не техническая вода. Это вода, которая должна поступать жителям. Вы разберитесь с этими. Разберитесь. И наведите в этом порядок. В этой части, на постоянный контроль, я хочу сказать жителям, у нас есть контроль. И, естественно, если там воды не хватает, опять же, вот выручалка наши эти водовозки, берите и возите людям на дом, на улицу воду. Я другого не могу предложить, потому что, ну, действительно, знаете, труба настолько устаревшая, что мы даже давление, я вот спрашивал специалистов, давление поднимем, я говорю, поднимите давление. Поднимаем давление, ее разрывает, понимаете, она вот такая вот. А заменить ее, это не завтра. Мы это делаем и будем делать. Я думаю, год, два, три максимум, вот так вот. Ну, это же не успокоит людей. Поэтому я не хочу тут это, чтобы воспринимали это. Вот у нас постепенно, у нас есть проект, у нас есть договоренности, мы потихоньку будем заменять и идти весь водовод. И вот отведение. И вот отведение и воду. Мы этим занимаемся. Займитесь. И Канташу тоже могу сказать, то, что сейчас там был зам же, этот, как раз главы района. Значит, пусть сигналы эти передадут же им. Да. Значит, направьте прямо это по поручению прям главы и туда их. И мне срок только поставьте. Срок и кто ответственный у него. Не там, как они это потом мне заиграют. Ответственный и дата такая-то. Ответит. Протокол. Ну, видимо, туда же уйдет и вот вопрос. Цароев Ахмед Бесланович, проживаю в Сунже по улице Калиматова. Каждое лето нам не дают воду вообще. В остальное время года наблюдается слабый напор. Тоже просят разобраться. Передайте, да. Я думаю, что состояние разобраться. Махмуд Али Макшарипович, да. У нас вот была дороги, которые соединяют Кантышево и Далаково. Нам сообщают, что у нас вот Ингуш-Автодор на связи. Дорогу асфальтировали, напомню, в 2005 году, но не предусмотрели тротуары. Ну, первый, второй в России. Хаматханов, как же ты, вот видишь, я тут это защищаю региональный автодор, а ты тоже, оказывается, тут, что же ты делаешь-то, а? Что ты, договори, когда дорогу сделаешь, под тротуар сделаешь. Саид Махмуд Али Макшарипович. Так. Мы вас слушаем. Говорите, пожалуйста. Говори. Так, вопрос понятен. Дорога состоит на балансе ГУ «Ингуш-Автодор». Дорога, она была сделана в 2005 году. Тогда тротуары не закладывались у нас. Они закладываются в последние годы. Но тротуар, именно этот вопрос, будет решен в 2022 году до начала учебного года. Протяженностью 2 километра. Дату назови, дату мне назови. Дату назови. Когда ты сделаешь... До начала учебного года, конец августа. Нет, до начала учебного года, это, знаешь, это май месяц, апрель, и 29 августа тоже до начала учебного года. Конкретно что? Месяц? 30 августа, 22 год. Хорошо, 20 августа ни тебе, ни мне. Августа 20-го доложишь. Понял. Все. Еще? Да, Лила, вам слово. Так, этот вопрос уже был задан. У нас сейчас видео-вопрос. Да, давайте, у нас видео-вопрос. К нам пришло видеообращение от имама сельского поселения Акиюрт. Сейчас наши режиссеры выведут его на экран. Внимание. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Masjid Adikafut.
Хадаев Абу Апсиевич, имам сельского поселения Акиюрт, а также председатель общественного совета. Уважаемый Махмуд Али Макшарипович, узнав, что у вас 25 декабря намечается прямой эфир «Диалог с народом», мы решили записать данное видеообращение. На данный момент мы находимся перед мечетью. Сзади меня вы видите минарет мечети. Высота минарета 15 метров. На последних 2 этажах отслаивается штукатурка. И вода протекает вовнутрь, так как в этой мечети находится еще и класс, где изучается Коран. Дети ходят в класс мадресе. И есть большая опасность, что эта штукатурка может в любой момент, толстая штукатурка, обвалиться и нанести увечья детям или простым прихожанам. И, пользуясь случаем, мы хотели обратиться к вам, оказать содействие в решении данного вопроса, так как здесь не обойтись без специальной техники и высококвалифицированных специалистов. Надеемся, что данное обращение не останется без внимания. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи. Так, есть у нас на связи Минац? Или Марьям Султану мне наведите. Вице-премьер на месте? С правительством, если можно установить нам связь. Ну, давайте вот этот вопрос, мы что сделаем? Мы изучим этот вопрос. У нас вице-премьер с Миннац, Министерство национальной. Правительство. Да, правительство. Да, поручим, и этот вопрос обязательно свяжем. Марьям Султановна, вы меня слышите? Есть звук у нас? Есть у нас звук? Так, у них техническая Ну ладно, проблема. хорошо. А меня, наверное, слышат, да? Слышат? Поднимите руку. Слышите Слышит вы нас? кто-нибудь меня? Не слышат. Вот связь у вас тут такая. Они нас слышат, но вот... Ладно, давайте вот их, что к сожалению, сделаем, не чтобы не занимать эфирное время. Этот вопрос решаемый. Вот этот вопрос передать правительству, а именно, по-моему, там исполняет обязанность Беков. Вот, замминистру Бекову. И он выйдет туда, и мы обязательно поможем. Юрт обязательно. Мяждики, тигрич, лидис, хамхадейты дывы. Так, сейчас у нас, на подсказывайте, есть звонок. Есть у нас звонок? Алло, здравствуйте, говорите, пожалуйста, вы в эфире. Алло. Баланса прямой эфир Ир. Да. Сердце Калта. Шенхал Средил. Лапачки атмосфер Ворсон. Хажил Церква Махмуд. Духвал. Таюртер ятас Гуданта улица Дахтва. Ойорт. Хаша Халха. улица Скат Линис поменять. Дячо Гадда Хадыртва. Богда Табахат напряжение. Ахштател ах. Юртякел Садамда Джох. Подряд берется, ногтями кровят, которые мечтают. А может, каян, ему улица доктор. Но услуги он напряжение хугил, башта дали. Говорят, Баркалхалт. Я так понял, с чего нет, только не понял. Напряжение, да? Да, напряжение нет? Слабое напряжение. Да. Напряжение, ну вот это беда. Проблема. Они говорят, что линия. Давайте этот вопрос мы возьмем и поручим его Фатаху, вице-премьеру. Он у нас курирует и взаимодействует со всеми этими службами. И конкретно, значит, адресно ему передать этот вопрос. Но, опять же, как я говорю, чтобы там был срок и ответственный. И срок поставлен. А я так подумал, перед Новым годом надо сделать, чтобы в понедельник у него было это обращение, чтобы до Нового года люди не сидели там без света или как-то. Может быть, трансформатор надо сменить, я не знаю, что. Ну, как бы, что мы его возможность если это вот не сверх что-нибудь такое. Поэтому это не годится перед Новым годом, чтобы вот такая ситуация была. Пожалуйста, еще есть. Зарима Амирханова у нас из Назрани обращается. Мы с супругом давно хотим заниматься выращиванием овощей и фруктов
на своем участке. Так. В нашей семье 2 сыновей, они студенты агроинженерного факультета, им тоже интересно работать с землей. Несколько лет назад нам был выдан участок за каналом. Все документы на право собственности у нас есть, но он находится на последней линии за каналом, и к нему нет дороги. Также, несмотря на конкретные координаты участка в документах, никто из администрации нам не смог указать границы участка, так же, как и не определены границы ни одного из близлежащих участков. Своими силами проложить дорогу у нас не получается именно из-за ее протяженности. Обращаемся к вам с просьбой помочь проложить дорогу хотя бы грейдерную и распорядиться определить границы участков, чтобы мы могли возделывать свой огород или сад и избежать земельных вопросов в последующем между жителями региона. Вот такое. Вы знаете, я очень люблю огородников, очень люблю их, поэтому обязательно поможем. А этот вопрос будет на контроле у министра лично и главы района. Знаете, все, кто пожелает, я готов самим семена развозить даже. Лишь бы они в огород зашли свой. Вот часть дороги, тем более семья, 2 сыновей, вот, поэтому я думаю, что и город Назрань, и министр сельского хозяйства, вот этим 2, вот этот вопрос мы подадим. Я думаю, сейчас картошку не будет сажать. Ну, к марту месяца, в конце, я помню, в детстве где-то 25-27 мы картошку сажали в Сунже. Поэтому давайте-ка вот поддерживаем всех садоводов, огородников, цветочников, всех. Вот это вот вся, прям, я конкурс, вот почему я придумал такой конкурс этот. Вот, лишь бы выращивали, свое кушали. Вот, поэтому лучшее я думаю, что этот вопрос, да? вот, министр сельского хозяйства слышит. Да, у нас на связи. Там исполняющий обязанности есть. Все, ему адресовать с контролем и ответственно. Вот, Мадаша Косыгельевна, будьте добры, вот, все эти вопросы будем. Это решаемый вопрос. Спасибо. Так, идем тогда дальше. Нам пишет Шабазгири Миржоев, Верхние Чулуки, муниципальный депутат. Цитата. «У меня вопрос, который волнует многих моих избирателей. В середине этого года в нашем селе от стихийного бедствия пострадало большое количество местных жителей. Глава региона дал соответствующие указания по оказанию помощи пострадавшим, но на сегодня проблема не решена. Ко мне, как депутату, обращаются мои избиратели с вопросом, когда им возместят ущерб». Не знаю. Может быть, надеюсь, я не ошибаюсь. Верхние Чулки, потом у нас было некоторые бедствия в Сунже, потом Средние Чулки. Там сильный ветер, здесь типа паводок. Лично я распоряжался, и мы купили Верхние Чулки достаточно, по-моему, около 3 миллионов материалов. Это комиссия была создана, и мы буквально за 4-5 дней, 7 дней выдали им все материалы, поадресно. Вот. Но депутат, не хочу сказать это, но давайте по-честному. Когда там, понятно, мне крыша снесло, но когда там забор свалился, калитка там не в ту сторону открылась, ну, мы и так с фонда взяли эти деньги. И в Сунже, и в Нижних Чулках я там министр строительства был, а здесь вот, нынешний сейчас вице-премьер Евлоев Магомед Мусаевич. Он ездил конкретно, мы материально помогали, чтобы они восстановили. Не знаю, вот это такое облачное такое обращение. Давайте конкретно адрес и что нужно сделать. Крыша, окно, что там такое. Вот, поэтому это Малгобекский район, и попрошу, конкретно этим занимался министр строительства Волохоев, вот, Михаил Зиаудинович. Лично выезжал, лично изучал, комиссию возглавлял в Верхних Чулках, и пусть он там выйдет и конкретно посмотрит, потому что все, что комиссия обследовала, сами жители участием им выдали материалы. Мы вот сколько надо там, всего им выдали, привезли. И это сюжет же был по телевидению. Показали же, мы им все выдали-то. Да. Поэтому давайте будем уточнять. Если нужно дополнительно что-то, ну, найдем, если это реально. Ну, так не хотел бы думать о депутатах. Ну, посмотрим. Давайте так.
Так, ну сейчас давайте перейдем в Центр обработки и приема информации, сообщений. Там работает наш коллега Зелимхан Калоев. Зелим, слово тебе. Спасибо. Прежде чем подвести промежуточный итог, хочу напомнить нашим телезрителям, что каждый из вас может обратиться к главе республики в течение прямого эфира, позвонив нам по бесплатному номеру 8 800 301 41 42, либо отправить текстовые сообщения и видеовопросы в WhatsApp и Telegram по номеру 8 928 097 73 73. Все обращения условно сортируют и раскладывают по электронным папкам, на каждой из которых написана тема «Безопасность», «Бизнес», «Будущее», «Демография», «Дети», «Доходы», «ЖКХ», «Коррупция». Вопрос можно задать на любую тему. А на данный момент в колл-центр поступило 420 звонков. Сейчас хотелось бы остановиться на одном из них. Сейчас я зачитаю эту просьбу. Есть человек, у которого два сердца. Его зовут Ендиев Заудин Багаудинович из сельского поселения Инарки. Наши врачи не хотят это видеть, ставить ему правильный диагноз. Он мучается из-за того, что они не могут даже правильное лечение подобрать. Хотелось бы, чтобы ему помогли. У нас даже средств нет, чтобы его на лечение отправить куда-то. Окажите ему внимание, пожалуйста. Но у меня тоже специальных познаний нет в медицине. Но я думаю, у нас достаточно хорошие врачи, профессиональные врачи со степенями научными. Я думаю, этот вопрос, если живет он НРК, там очень достойно, вот сейчас мы больницу там одну открыли дополнительно. Я думаю, главврач там очень разумный человек и министр здравоохранения. Я просил бы, чтобы Рукият Магомедовна, министр здравоохранения... Она на связи сейчас с нами. Да, тут, понимаете, ну мы же не специалисты, что мы сейчас будем обсуждать? Человек говорит, ему диагноз не поставили, и он не доверяет нашим врачам. Что мы должны сейчас? Ну, она скажет, я доверяю, не доверяю. Давайте вот что... Обращение напрямую. Напрямую слышит обращение. Нет, ну я и говорю, давайте вот сделаем так. Значит, если необходимость есть, министр или кто у вас по профилю там, главный врач, кардиолог, надо выехать, изучить этот вопрос. После этого транспорт обеспечит этому человеку, то бишь, если нужно там машину, скорую помощь, привезти его. И если у нас нет специалистов, если у нас нет оборудования достаточного поставить ему диагноз, то тогда смотрите, рассматривайте вопрос, куда, в какой центр мы его направим. Я думаю, что мы найдем финансы, и это от этого зависит человеку жизнь и здоровье его. А если у нас есть специалисты, ну, я не могу оценку дать. Поэтому вы слышите меня, Рукият Магомедовна? Да. Вот берите, пожалуйста, и мне вот докладывайте, сроки поставьте определенные, чтобы съездить к нему, если нужно, или привезти его в центр кардиологии, где отделение есть, и специалисты, чтобы посмотрели. Понятно? И я думаю, понятно, да. Я думаю, что вот заявитель, если вы нас слышите, я обязательно на контроль беру этот вопрос, на контроль, и мне об этом и обязательно предпримут, если есть такая возможность, и специалистов привлечь, и если нужно будет, привлечем других специалистов других регионов. Я думаю, я ответил на ваш вопрос. Следующий вопрос у нас. Абдуллах Чумаков спрашивает, когда же в ингушских магазинах можно будет расплачиваться за покупкой карты. Цитирую, сравнительно недавно я был в Краснодаре, провел там несколько месяцев, и за этот срок практически не понадобились наличные. Везде, куда не зайдешь в магазине, в общественном транспорте, стоят аппараты без наличного расчета. Во всей Ингушетии всего несколько десятков магазинок и заправок, где можно расплатиться карточкой. Некоторые вывешивают номер своей банковской карты для перевода денежных средств через мобильное приложение, что в свою очередь не совсем удобно. Я не знаю, как его зовут? Абдуллах Чумаков. Абдуллах. Сугар, Баркал, да. Медаль я тебе дам. Вот то, что я добиваюсь, то, что я прошу, и то, что мы позволяем торговым центрам, магазинам, ведь нету чека, и даже ничего не можешь сделать.
или товар, он может быть вреден, он может быть опасен, он может быть еще что-то. Ничего нет, чтобы пойти предъявить какие-то претензионные какие-то вещи. Но мы в этом плане работаем. В действительности. И глава района у нас, я почему благодарен, потому что опять не понимают, ведь если налоги, а это налоги, то есть когда официально у нас, да, и тогда бы у нас, опять же, это всячески в район, город идет, в бюджет. И вот эти вот, когда говорят, дороги нету, асфальта нету, света нету, того нет, это ведь тоже пополнение нашего бюджета. Вот вы, я почему говорю, покупайте только у нас. Мы все покупаем у нас. Я требую это. Мы все дят дали, шикар дали, вождар дали, войти качер, хаецес. Войти качер. Для того, чтобы у них оборот был, чтобы у них прибыль была, и они бы закупали бы, развивались бы. Вот. Поэтому это настолько, вот если бы думали бы, как Абдулла, наши люди, я был бы благодарен им. Потому что идти в магазин, не зная, чего покупаешь, и ответственность никто не несет. Попробуй доказать. Значит, это будем искоренять прям, потому что это наносит вред. Они-то там зарабатывают, а республика что? А это все, это пенсии, доплаты, это столько вещей мы могли бы делать. Это огромные деньги, если вот по всей республике взять, понимаете? Нам нужно это делать. И надо переходить на карточки обязательно. Что это такое? Значит, там телефон свой вывешивает номер и вот перечисляет туда деньги. Я думаю, тут не дорабатывает налоговая инспекция. И я к ней обращаюсь, вот руководитель налоговой, он у нас опытный человек, мы с ним уже говорили об этом. Но это тоже нелегко. Привычка такая-то, поэтому что он, наверное, слышит или ему передадут, значит, надо, чтобы налоговые органы работали и по потребительский рынок, и Роспотребнадзор, и органы внутренних дел, у них есть отдел такой, да, насколько я помню. Надо, значит, требовать с них. Требовать, чтобы они ставили кассы, продавали. И раз уж такой вопрос, он связан просто вот с торговлей, вот этими вот всякими обслуживаниями. Вот я зашел как-то в одну аптеку, женщина стоит. Ну, ищи кози, ну, съест, сани, нан, ест. Ну, такая вот кассовый аппарат, я говорю, есть. Ну, просто зашел, я случайно прогуливался. Я вообще не хожу никуда там, да, в магазины. Она говорит, есть ее там, ну вот, лежит там на подоконнике, пыли там все. Я говорю, а давно работаешь здесь? Она говорит, 10 лет. Я говорю, трудовой день. Говорит, где ее? Я говорю, стаж ее? Нет, говорит, цехдесес. Хажилцар кадиис нахтигжлатыш. У них стаж не идет. Значит, больничные взять нельзя. Значит, социальные какие-то выплаты не дадут. У нее никакой больничный. Почему эти, я их называю толстосумы, они больничные не дать надо же, отпуски и надо дать, уход за детьми надо дать, полный социальный пакет надо дать, а легче же, как Азмоли, вы же их рабами сделали. Они стоят, не оформлены, вот она 10 лет, она же стоит там. Ну, представь себе, вот весь день стоят, сункахет царя, аганом кахетец. Понимаешь, лишь бы вот она бесплатно ей там не давать ей ни больничный, не давать ей ничего. Вот. Она же заболеть может, она уход ребенка, аж Бог бояхаш. И вторая часть, вот там по безработице говорят, слушайте, это вот пока как бы у нас взаимосвязано. У нас сегодня, я вам скажу, 2-3 тысячи человек не хватает. Так что зря мне говорят, что у нас нет рабочих. Рабочие места мы создали. 16 кошар. У нас не было ни овцы. Вот начали заполнять. 10-15 тысяч. Говорю, не, работник нету. Вож регионер хаух.
Вон, зайдите в сад, 700 человек не хватает в сезон. 1500 за норму, 2000 дают. Это до 80 тысяч можно получать. Индейка, вон южный, он звонил мне, Костоев, он говорит: Мавзель Ильич, я не могу людей набрать. Не идут. А швейки? Там сейчас 220, а там еще надо 500. Так, ханболхот. А обувную тоже нужно. Поэтому, когда мне говорят это, сегодня уже мне не говорят. Бог бы йограл. Азя Бог бы. Бог бы. Идите, но как это сказать? Ложное понимание стыда. Ему стыдно работать. Я не говорю конкретному человеку. Стыдно просить, я вам скажу. Просить вот это стыдно. А любую работу делать, зарабатывать руками деньги, не стыдно. Моллах бол хаби, хай кайолар хади. Почему ты должен это? Поэтому в этой части у меня принципиальное отношение. И почему я обратил внимание, вот вы сказали, обязательно поможем этим. Слушай, ну, дал сугр баркл дахцин. Поэтому давайте-ка вот обратную связь получать. Обратную связь получать. Говорим, мы создаем сейчас. У нас сейчас еще у нас 40 пакетов сейчас портфелей инвестиционных. К нам пошли инвесторы. Сейчас мы завод ставим очистных сооружений. Завод целый ставим. С каждым годом. Вот мы 5 предприятий в 2002 откроем. У нас приближается 30-летие республики. Да? Вот мы сейчас с Нового года уже конкретно начнемся. Нам на 22 год дали, уже выделяют деньги на постройку филармонии, библиотеки. Вон, страшная библиотека. Мне женщина говорила: куда же мы книжки денем-то? У нас библиотека будет до 24 года. И будет Краеведческий музей. А после 24 года у нас 2 театра уже будут строить. И мы 26-27 году дал Яндаль Хадид Девейс. Я свою работу и правительство мы будем выполнять. У меня просьба. Сухих радивалац. Я не делю никого. Я не любитель этого. И вообще не присущи к мне это. Каждый человек просто, я не знаю, но утром встал вот, и пошел. Вот не работает, да? Я вот думаю про себя. Вечером приходит, что он говорит? Семье. Нанок фуалцу. Ищик фуалцу. Берег фуалцу. Вот и чем и А потом опять ложится. А утром встает и опять. Куда он делает? Я не знаю, месяц живет, год живет. Ну, как это? Никто его не спросит. Я не знаю, как он вообще у него мозги есть. Я извиняюсь. Душа у него есть. Ай, биры, чевец, балхар, чевец, цамади. Поэтому я призываю, мне говорят там, вот, Калимат, вот там, ты там мягкий такой, там. Да я человечный просто. И хочу, чтобы человек обратно человеком был. Он просто должен ответственность нести. Да, оцелил здесь, Воши, Бер оцелил здесь. Откуда сироты взялись? Интернаты. Сколько детей у нас? У нас много детей. Понимаете? Поэтому халбох нахбе, халулей нахбе, царь хамиатас. Ну, если ты здоровый, нормальный человек, ну ты иди работай. Поэтому сегодня я думаю, что все это скапливается наплевательски. Вот. И вот это с кассового аппарата вы начали, вот, да? Что вот удобно, конечно, удобно. Удобно. Ну, нашим же мало денег этим богатеям. Вот. Им лучше наличку брать. А налоговая и органы должны заниматься, чтобы все шло для народа. Там же определяются определенные выплаты и в город, и в бюджет области, республики. Поэтому баркалхалт,
хороший парень, молодец. Я говорю, вот будет, я ему медаль дал даже. Спасибо. Я напомню, что прямая линия с главой Ингушетии идет на официальном YouTube-канале и мобильном приложении нашей компании, а также на официальной странице администрации главы и правительства Ингушетии в социальной сети ВКонтакте. И вот именно оттуда у нас поступил вопрос. Плиева Роза обращается по поводу жилищных выплат тем, кто проработал более 25 лет на территории Крайнего Севера. У нас нет своего жилья. С 1999 года мы состоим в очереди на получение выплат по данным Плиева Роза. Ну, это частный вопрос. У нас, насколько я знаю, для этого у нас есть выплаты. По-моему, есть. Я сейчас не могу сказать. Северные мы должны смотреть. Я не знаю, там бюджет, какие-то документы. Я думаю, это надо адресовать правительству и взять на контроль. Все. Это если ее обращение основано на законных требованиях, мы этот вопрос решим. Вот у нас Миннац, я понимаю, у них, и я думаю, что этот вопрос, значит, вот в этой части, я думаю, что вопрос этот будет решен. Но я всегда подчеркиваю, почему. Я столько получаю недостоверные документы, вот я вам по земле сказал там, вот 800, да, пакет, а потом остается 80. Вот типа это. Поэтому Миннац, вот меня исполняющий обязан видеть. Вас слышит. Значит, да. Ну, он понял. Значит, берите вот эту женщину, возьмите и мне доложите. Договорились? Да. Итак, обращается к вам Магомед Башир Чисыгов из Яндыри. Уважаемый Махмуд Али Макшарипович, просим вас увековечить память участника Великой Отечественной войны Чисыгова Асхаба Тавботовича, проявившего мудрость, храбрость в неравном бою и отдавшего свою жизнь для нашей славной Родины, водрузив памятную доску в его честь. На государственном образовательном учреждении Магаса или школе нового села Яндыри к 77-й годовщине Победы в Великой Отечественной войне. Духовно-патриотическому воспитанию подрастающего поколения и проявление дани уважения к павшему герою Отечества. Аминь. Я хочу сказать, что этот вопрос, и я ему очень благодарен, очень хороший вопрос. И поставлен правильно. Тут я сразу скажу, предпримем все возможные и невозможные. Значит, вопрос надо зафиксировать за главой Назранского района и сельского поселения Яндыри. Но с другой стороны, этот вопрос надо на контроль, чтобы взяла Амриева Марьям Султановна. Она вице-премьер, которая вот это направление нас курирует. Это лично сам на контроль возьму. Этот вопрос будет, Бархалхалт, хорошее дело, же на Баганах. Сегодня мало кто думает, но я думаю, если реально посмотреть, мы живем, потому что кто-то из-за нас, не конкретно, но они отстояли то, что свободу и жизнь, потому что это очень важный вопрос, и мы его решим. Алихан Яндиев из Плиева жалуется, что на улице Партизанская, где проживал первый герой Российской Федерации Сомбек Асканов, еще с 90-х годов жители не могут добиться ремонта и асфальтирования дороги. Он отмечает, что жители своими силами неоднократно ремонтировали данную улицу, но после сильного дождя все размывается из-за большого градуса уклона улицы. Значит, давайте вот что. Я не буду ссылаться на район, на главу. Я Автодору поручил изучить эту дорогу совместно с муниципалитетом. Первый герой России Асканов, у меня есть еще много мыслей, у нас мало уделяется внимания ему. Мы сейчас прорабатываем к 30-летию что-то будем делать. А вот не в обиду другим, но улица Асканова, это я возьму на личный контроль, но это мы поручаем Фатаху и вот Хамадханов. Да. Батыр, берите, значит, вот эту улицу, сведения возьмите и выйдите туда и доложите мне, что нужно, как нужно, с фонда поможем или что-то. Я говорю не в обиду, вот у нас по дороге говорили, я просто, у нас
первый герой России, мы должны к этому относиться очень внимательно, я полагаю. Поэтому докладывай с Фатаховым ко мне или сам подойди и изучи только вопрос с главой Клиева. Хорошо? Все. Принято, принято. Махмуд Али Макшаевич, дорога мне знакома. Дорога знакома, улица мне знакома. До конца апреля там улица будет уложена, асфальтирована. До конца апреля. А тротуар будет там? Сделаем улицу а до конца апреля улица будет. Световое освещение будет там? В комплексе решай. Будет. Вода, свет, все. А то сделаешь дорогу, а потом перекопают ее 10 раз из-за столба или из-за воды. Займись, мне доложи сперва. Ну, понятно. Изучим улицу, да, изучим. Комплекс давайте. Итак, нам сообщают, что у нас звонок. Давайте выслушаем нашего телезрителя. Пожалуйста, говорите, мы вас слушаем. Вы в эфире. Алло. Алло. Да-да, мы вас слушаем. Сорвался? К сожалению, сорвался у нас звонок. Мы постараемся вновь связаться с нашим телезрителем. Итак, идем дальше. Сразу несколько у нас схожих обращений поступило от жителей Кажева. И вот что они пишут в одном из них. Липович, мы, жители Кажева, ранее обращались по поводу строительства школы. Как мы знаем, Кажево делится на 4 части: центральной дорогой и рекой Сунжи. И вот в той части, где мы живем, район Балторга, из соцобъектов только начальная школа. Недавно стало известно, что военкомат переходит в новое здание в Магасе. Мы обращаемся к вам с просьбой построить на месте старого здания военкомата школу и детский сад. Ведь вы сами всегда акцентируете внимание на том, что соцобъекты не должны быть на отшибе, а это самое подходящее место. Также уже появились слухи, что эта земля продана и, возможно, попадет в частные руки. Мы очень надеемся на вас. Заявление с большим количеством подписей мы уже подавали в ваше управление по приему граждан. Спасибо заранее. Спасибо, хороший вопрос. Там надо посмотреть, потому что федеральные структуры, как МВД или военкомат, находятся на землях, они относятся к федеральным землям. Федеральным. Чтобы их получить в муниципалитет и что-то нам строить, школу даже, нам придется его перевести через Росимущество, значит, ее перевести в муниципалитет. Вот. Земля, если есть, и там школу можно поставить, вот у нас исполняющий обязанности Назранского района, Назране, да? Назранского района. Назранск. Да, Назранский район у нас на связи. Значит, военкомат, чья это земля, которую военкомат там убрали? Как вы сказали, она сейчас в ведении федерального ведомства. Но по данному вопросу мы уже начали работу, то есть выяснять, смотреть. Как только военкомат переберется на свои новые земли, то есть здания, мы уже начнем свою работу по оформлению, по переводу земель на соответствующую. Магаша Вишнегириевна, протокол возьмите это на контроль. А там прозвучало, а вы мне... Надеюсь, она не продана. Пока у нас нет такой информации. Вот видите, у вас пока нет. А если будет, что будет делать? И каждого, а школа, а вот, давайте возьми и не вздумайте, объявление напиши, здесь будет школа, большой щит, железный, бетон его засунь. Займитесь этой землей. Надо будет вмешаться, значит, будем Росимуществом говорить. Лично буду говорить. Глава района лично уже занимается этим вопросом, вопрос на контроле. Хорошо, все. Так, идем дальше? Да. Звонок есть у нас? Есть, да? Да, давайте примем звоночек. Алло, здравствуйте, вы в эфире, говорите, пожалуйста. Добрый вечер. Да, говорите. Не слышно нас? Алло. Да, здравствуйте. Меня слышно? Да, слышно. Говорите. Я вас
вас очень плохо слышу, если честно, но постараюсь сформулировать вопрос. Пожалуйста, задавайте. Махмуд Алимак Шарипович, у меня вот такой вот вопрос. И даже не столько вопрос, сколько предложение обратить внимание на общественный транспорт, который у нас в республике функционирует, который загружает. Налаживание системы общественного транспорта, на мой взгляд, очень сильно бы разгрузило бы наши дороги и, соответственно, улучшило бы безопасность в республике. Хочу обратить ваше внимание на это, на лицензирование водителей транспорта. Второй вопрос. Штраф стоянками. Я знаю, что вы разрабатывали программу по штрафстоянкам. Я хотел бы, чтобы вы это тоже прокомментировали. Ведете ли в этом направлении какая-нибудь работа? Спасибо. Маркал, хороший вопрос. В части автотранспорта я даже заслушивал один раз этот вопрос. Как помягче сказать бы? Ну, руководители этих вот транспорт, у нас Автодор, вот этот пассажирский, это ГУП у нас. Ну, много вопросов, и Плиев, министр, вот занимался этим вопросом. Мы сейчас там директора другого, по-моему, он предложил и назначили туда, правительство назначило. Там надо разбираться, понимаете. И второе, мы старались разгрузить, вот вы правильный вопрос дали, мы ведь «Ласточку» для этого и пускали, и я занимался этим настолько усердно, что мы думали, разгрузим тоже, чтобы у нас не ездили люди, вот этот транспорт, потому что техосмотр вот такой вот, я сейчас в Думу внесли уже первое чтение, я вообще, честно говоря, может быть, нельзя так, но говорю, ну неправильно отменяет его. Ну, там какие-то года устанавливать, еще что-то. Потому что это касается безопасности пассажиров. Вот, поэтому есть такая ситуация. Вот, вот сейчас вот вопрос встает вот, у руководства железной дороги, вот сейчас в «Ласточке», например, наполняемость у нас нет. Могут ее отменить. Понимаете, вот добивались только, да, потому что, ну, сейчас вот на Новый год, может, наполняемость пойдет, там, студенты, может быть, еще и рекламу делали, и что мы только не делали, потому что Ахмадиис здесь сел, минут доехал, потом Кисловодск доехал, чем на машине ехать. Ну, у нас еще такая страсть, это ингушская наша национальная забава, нам нравятся машины. Вот нам поезд не надо. Нам, если мы можем поехать на машине. Я не знаю почему. Но у него что неудобно, сел спокойненько, да, там, доехал и это. Поэтому в части вот этого пассажирского ГУПа мы занимаемся. Мы форму, сейчас не буду опережать. Нам даже правительство предлагает другую форму придумать, имеется в виду не ГУП, что-то еще, транспорт или что-то еще. Главное, понимаете, можно было акционировать его вообще-то. Можно было его в частные руки отдать. Но другая сторона, это уже будет, так сказать, ситуация, ну, контрольный пакет, если оставить, не оставить, цену повысить нельзя. Понимаете, если вот отдашь, а возьмешь, и акционер или участник, он возьмет и поднимет цену. А у нас платежеспособность все-таки населения, у нас небогатые люди. Понимаете, надо все нюансы учитывать перед тем, как принять решение. Мы этот вопрос обсуждали. И правильно задан вопрос. Но пока он в рассуждениях, и надо очень тонко подумать. Это такая очень затрагивающая многих. И как раз вот те без машины, которые, вот дети, женщины особенно, им передвигаться. Тут вообще ну, надо посмотреть, чтобы завтра не было, там цены как подрастут, и вообще у нас будут тогда неправильно. Что касается штрафстоянок, я когда работал прокурором 2004-2007 год, я смотрел тогда, и когда приехал сейчас, столько наркоманов. Вот, да, их. Я очень обращался и нашим Диша Алам Нахаге,
И вот эти вот, у нас же есть общественные деятели великие. Я им предлагал, это касается к тому штрафстоянок, который вы начали. Я это немножко расширю вопрос. Конечно, эти машины, ну, ложное понимание, опять скажу, достоинства скрывают, не дают, откровенно говорю, не ставят диагноз правильно, еще что-то, да это все знают же. Но я хотел бы тем родителям, родственникам сказать, Савалейшин, Вали, я долго проработал в системе, вот, и видел этих людей. Они неисправимы в большинстве своем. Этот человек сам должен захотеть. И вот это вот транспорт задерживает, и у нас не было этих штрафстоянок, как принято. Вот в Малгобеке их создали, в Сунже и в Назрановском районе. В Назрановском районе, там, говорят, неправильно это, под ЛЭП заключение не дали, и незаконно. А сейчас мы там определяемся. В Сунже, в Сунжском районе, там, или в Сунже, там создали. И я буквально вот вернулся с поездки, мне сказали, что там МВД, мы будем встречаться, надо полностью эту картину узнать. Соглашения должны быть заключены с ними, с МВД, и они должны уже, эти штрафстоянки должны действовать. Но на сегодняшний день я, правда, не готов все досконально, но я что-то слышал, у нас точно Назаровский район новую там землю еще будут делать, ее переделывать. В Малгобеке, по-моему, она сделана, в Сунже тоже. Но работа, насколько она идет, я на сегодняшний день не могу. Поэтому я думаю, после Нового года давайте так сделаем. Минтранс и советник мой Игорь Анатольевич Антонов, пусть они мне доложат, протокольно надо записать, значит, просьба у меня, вот этот вопрос полностью по штрафстоянкам вынести его на совещание приглашением всех заинтересованных ведомств, МВД, глав, автонадзор и всех туда. И больницу, и тому подобное. Я имею в виду в части наркологического составляющего там. Потому что там тоже беда в этой части транспортная, вот эта вся. Поэтому вопрос будет на контроле, и я буду за этим следить. Махмуд Али Макшарипович, учащиеся общеобразовательной школы сельского поселения Далаково прислали вам видеообращение. Давайте посмотрим. Внимание на экран. Уважаемый Махмуд Али Макшарипович, обращается к вам учащиеся общеобразовательной школы сельского поселения Далаково, одной из самых старых школ республики. Через 2 года нашей школе исполняется 100 лет. В нашей школе открыт центр образования гуманитарного и цифрового профилей «Точка роста». Нам очень нравится заниматься в этом центре. И мы с нетерпением ждем очередное занятие. Но у нас очень мало компьютеров и нет сенсорной интерактивной доски. Мы обращаемся с просьбой выделить нам компьютерную и интерактивную доску для занятий. Мы верим, что вы нам поможете. А мы обещаем хорошо учиться и радовать своих учителей и родителей, и вас тоже. Давить на меня. Давайте министра просвещения. Где у нас образование-то? Точка роста. Да. Она же этим ежедневно занимается. И у нас очень много школ уже. Язет Ибрагимовна. Денег нет, давайте компьютер Калиматов, да? В рамках поставки оборудования точки роста не предусмотрены компьютеры. В инфраструктурном листе нет также интерактивных досок. Нам придется, чтобы выполнить просьбу учащихся, дополнительно оснастить их интерактивным... Сколько компьютеров туда нужно? Вы знаете, сколько туда нужно компьютеров?
Нужно, мы выясним, Махмуд Алиевич, впервые озвучен. Только прошу вас, дорогие школьники других школ, у меня средств у меня не столько, чтобы это. Поэтому давайте мне полностью сколько что нужно, и при необходимости доложите. Надо через Мадашева, давайте при необходимости, пусть министр выйдет, и потом ее, чтобы доложила мне. Давайте вот эту школу Далаковскую, тем более она, смотрю, дети очень организованные, чувствуют, что хотят учиться и лучше учиться. Хорошо, министр пусть займется. Да, мы в эфире уже более 2 часов. У нас есть еще один видео-вопрос. Да, я предлагаю пожалуйста. Да, на него ответить, посмотреть. Здравствуйте, уважаемый Махмуд Калиматов. Ведь дайте мне инвалидную коляску, так как я инвалид. Потому что я Исмаил Юсуфа Асхабович. Нет, у меня первый вопрос. Значит, вопросов нет. Я лично сам приобрету ее, ему отдам. Самую подходящую для этого ребенка. Вообще нет вопросов. Но у меня вопрос социальным службам. А вот этот ребенок, за него даже не надо, я сам. Вы мне теперь, вот у кого колясок нет по республике, лично с 10 подписями положите на стол. Но не просто нет, а почему их нет? А если выделялись деньги за 5 лет последних, дайте мне в строку расходов в бюджете, куда были предусмотрены, если деньги там, коляски, и сколько вы их купили? Ну это же вообще, я не понимаю, смотреть невозможно. А? Ребенок обращается. Да. Значит, Мадаш, Тамбиеву по адресу съездит, врачами проконсультируется, как именно под этого ребенка. Именно под этого ребенка. Мало того, посмотрите, где он живет, если там пандус, если он в многоэтажке или где живет, и если там есть какая-то, даже с его дома, выезд, чтобы у него ступеньки, пандус, чтобы цендиди сходят дышон. Это уже я на себя возьму. Понятно? Проверьте это все. Так, у нас звонок сейчас еще один. Вы меня слышите? Алло, здравствуйте. Алло. Да-да. Сергей Кхашин Махмуд Али Макшарипович. Хамхатёрти хаяца духаюаты звание моей заслуженный юрист России. Беркати хаяха аздалдяковоха. Кто-то подсказал? Зачем подсказывать? Вы же знаете. Баркалхалтом. Не, я просто при всей своей взрослости еще не привык, что меня кто-то... Мы присоединяемся к поздравлению. Баркалхалтом, да, я хёля. Риаз халтом, да. Баркалхалтом. Так, сейчас мы переходим в колл-центр, где, напоминаю, работает наш коллега Зелимхан Калоев, чтобы узнать к этой минуте, сколько уже поступило звонков и какие-то итоги подвести. Зелим. Ну что, мы работаем в прямом эфире более 2 часов, и хотелось бы подвести итоги. Всего в колл-центр поступило около 530 звонков. Вы можете видеть, что звонки принимаются до сих пор, и понятное дело, что озвучить их всех не получилось, но тем не менее по каждому вопросу будут даны ответы, и они будут направлены обязательно в администрацию главы Ингушетии. Спасибо, Зелим. Мы действительно близимся к завершению. Что бы вы сказали в заключительном условии, Махмуд Али Макшарипович? Ну, во-первых, я с уважением отношусь к Зелимхану, да? Да. Нравится мне это его подача новостей и другого. Я хотел бы сказать, что
Там надо специалисты, юристы есть. Если нет, то это надо подойдить. Наше управление юридическое, да? Надо не просто эти все обращения, надо разбить по направлениям. Там не путали подведомственность, чтобы не путали компетенцию. Поэтому все эти обращения, в действительности, они должны быть сформированы по ведомствам. И после этого они будут на контроль. Борисову, руководителю контрольного управления, и у него находится отдел писем, управления писем и заявлений, руководства, да, администрации главы. И в режиме там 3 дня ответ, 10 дней ответ, месяц ответ, чтобы все эти ответы проходили через контрольное управление. Через контрольное. Значит, никаких отписок. Значит, и, Мадасия Сергеевна, привет передай Борисову. Если по одному и тому же вопросу придет новое обращение, и оно будет требование обоснованным, то виновные лица, не выполненные, которые первоначальное обращение, будут привлечены к ответственности. Я это говорю серьезно. Значит, по каждому заявлению, значит, с оценкой юридической и профессиональной давайте ответы. Кроме того, если есть объективные и справедливые требования, каждое ведомство, хоть их 100 человек, хоть 50, пусть график составляет и личный прием всех заявителей. Дифференцированно подойти, разбить их, и пусть ведомство принимает их. Контрольное управление, значит, мне Андрей Викторович доложит в этой части результаты. А так, что хотел бы сказать? К сожалению, мало, наверное. А как можно чаще делать эту вот прямую линию? Все как вы пожелаете. Да? Ну вот. Но в силу того, что у нас такой вот период, особенно ноябрь-декабрь, в общем-то, у нас тут были выезды, там, Совет Федерации, потом мы выехали туда, сделали там, поэтому и конец года, мы бюджет приняли. То есть забот, хлопот было, что хотелось бы как-то сосредоточиться именно на обращениях. И вот после анализа этих обращений мы вот увидим приоритеты, которые есть у людей. Вот как вы правильно сказали, там вот вода, жилье, значит, коммуналка. По блокам. Да, вот. И, наверное, я уже сам напрошусь как-нибудь. Там, наверное, было, я поговорю, мы определимся там, да, с пресс-службой. Потому что надо говорить. Хотя я стараюсь выезжать к людям. Но, с другой стороны, хотел бы сказать, вот эти все вопросы еще, которые они сложные, я просто хотел бы обратиться, понимаете, то же самое, где мы кассовые аппараты, значит, люди, чтобы понимали. Второе, если вода стоит, подъезд не убран. Я, к удивлению, узнал, что у нас управляющих компаний почти нет. ТСЖ нет. Да это вообще нонсенс. Понимаете, кто тогда будет? Понимаете, даже управляющая компания, значит, там 6 рублей на капитальный ремонт. Ну, 6 рублей, по-моему. Это в год 6 тысяч, по-моему, там платят. Вот это вот, ну, понимаете, понимаешь, я понимаю, что деньги нужны туда-сюда. Ну, лишний раз мороженое можно не покушать, да? Самому ребенку-то всегда дать. Ну, что, я не знаю, как это подойти к этому, я уже слов не найду. Но это ненормально, когда у нас нет ТСЖ, управляющих компаний. Я уже вынужден вернуться, так устаревшая форма, МУПы вот эти вот, по домам разбить, там, муниципалитеты, чтобы создали. Но это же опять структура, это опять нагрузка на муниципалитет. А можно же было компания и сами жители, из жителей ведь можно
собрать этих людей, избрать их, ТСЖ. Они же избирают, и управляющие компании, они же сами избирают. И Вайтинович, потому что я пару подъездов заходил, я смотрел на это, и ужас какой-то, понимаете. Ну нельзя ж так жить. Мы же должны сами что-то делать. Понимаете, государство, оно сегодня в действительности многое что делает. Много. Нам говорят, там, а что Москва нам делает это? Ну, извините, если взять наш бюджет, мы собираем, вот республика зарабатывает 5 миллиардов. 26 миллиардов нам дает дотацию Москва. Вот что делают они. А потом 12 миллиардов на нацпроекты в этом году. Вот это второй год, да, 20-21. Это тоже нам дают. Нам миллиарды дают. А пенсионные деньги, а социальные выплаты. Ежегодно 50-60 миллиардов, я имею в виду все службы, которые получают. Это очень много. Поэтому ну, требуем мы закон, требуем. Вот. Ну, себе тоже надо сказать, слушай, я закон дар, хаду азер. Или объяснить. Я же не говорю там, вот, понимаете, вот я с женщиной общался, она говорит, коммуналка не платит. Ну, вот это не платит, то не платит. И за аренду жилье платит. Со мной был. Он говорит, если вы оформите, у него 12, там, детей, 11, да, то есть я ей рассчитал, если бы она бы в социальную службу обратилась с документами, то ей надо было 50% всего платить-то. Копейки. Не 2000 рублей, а там 1000 рублей. То есть не знают и не хотят. А другие у нас ходят. И потом вот завод, вот вода плохая, свет там это. Ну, квитанциями ходят. Ну, он не чисто плотный человек. Он же берет, ему все равно завтра, что воды у тебя не будет. Он опять контролер будет ходить и никак не наестся. Понимаете, удивительно. Поэтому у меня это пожелание, что персонально продолжаю так еще в голове вопросы. А если так сказать, я что хочу сказать? Мяш могут халдвей. Вот. У нас все будет хорошо. Мы сейчас в таком вот идем, предприятия будут работать, дороги будем делать, школы строить. Реально делать, это реально будет. И вот эта вот филармония реально будет. И у нас и 30-летие хочу, чтобы мы готовились. Уже сегодня, 30-летию. Кто рисует, тот пусть рисует. Какие-нибудь такие символики наши, еще что-нибудь. Творческие люди пусть. Готовиться будем. 30-летие у нас юбилей. А в 24 году быстро пролетит. 100-летие. Понимаете? Мы готовимся и будем. А так хочу сказать вам спасибо, ведущим. Вы очень... Вот. Халоеву спасибо. Другим спасибо, кто участвовал в этом. Потому что в действительности я так задумался, думаю, я напрошусь. Вот. И буду более, так сказать, тут широкий круг. Ну, надо предметные вопросы. Я бы сказал, что нам нужны предметные вопросы, которые реально мы можем... Конечно, человек хочет услышать. Ну, как юрист, я сразу начинаю вопрос, говорит, ну, мне уже как бы, ну, что я скажу, да, поэтому, мяш богуш халчу. Итак, я хочу напомнить нашим телезрителям, что у нас в прямом эфире прозвучало 27 вопросов, и уже сегодня чиновники приступят к решению озвученных проблем, за что вам спасибо, Махмуд Али Макшарипович, от сотен людей, обратившихся в адрес нашей программы. Спасибо нашим радиослушателям и, конечно, телезрителям. Благодарим вас за участие в прямой линии, и теперь уже надеемся на скорейшую встречу. Всего вам доброго. И я прощаюсь с нашими телезрителями. Увидимся в эфире.